하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 교회에 두심을 감사합니다. Спасибо, что искупил нас и оставил нас в церкви своей Божией. 오늘 또 저희들 한 자리에 모아 주셔서 또 감사합니다. Также благодарим, что сегодня нас собрал в одном месте всех. 오늘 또 성경을 통해서 주님의 뜻을 올바로 분별하고 그 말씀을 따라서 살아가도록 은혜 베풀어 Дай благодать, 주시옵소서. чтобы сегодня, разбирая Слово Божие, мы могли правильно различать и жили по Слову Твоему. 우리를 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. Просим, чтобы Духом Святым Ты вел нас в этот час. 저희를 구속하시고 부활하신 주 예수님 И во имя искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘. 제가 성경에서 우리가 지금 방언 고린도전서 14장에 방언과 애언 얘기하고 있는데 성경에서 말하는 방언은 한 가지입니까? 두 가지입니까? Вот в 14 главе упоминается говорение на незнакомом языке, да, и дар пророчества. Вот что касается говорения на языке, это какой язык имеет, сколько языков имеется в виду? Один или два, вот когда на незнакомом языке? Один или два языка имеется в виду. 무슨 얘기냐면 То есть о чем идет речь? 이제 방언이 처음 나타난 거는 오순절이잖아요. 오순절. В день Пятидесятницы, да, впервые проявился дар говорения на языках. 오순절의 방언과 Если взять языки, вот в день Пятидесятницы, 여기 이제 고린도전서 12장에서 14장까지 말하는 방언의 차이점이 있잖아요. и есть вот также разница между языком, о котором идет речь с 12 по 14 главы, да? Там есть разница все же. 어떤 차이가 В чем 있습니까? она заключается? 자, 사도행전 2장에서는 Если взять Деяние 2 главу, 통역이 없지요. там истолкователя нет. 제가 한국말로 하면 여러분이 러시아말로 바로 알아들어요. 통역 То есть, 없이. когда не было истолкователя, тогда как, да? Кто-то говорил, допустим, я говорю вам на корейском, а вы тут же воспринимаете или понимаете на русском. 통역이 없었잖아요. То 전혀. есть, абсолютно не было тогда истолкователя, но люди... 근데 고린도전서에서는요. А вот уже 1 Коринфянам 통역이 있잖아요. истолкование есть. 그게 그러니까 차이가 있잖아요. Вот 지금. в этом мы видим разницу, да, 그래서, сейчас. 그 사도행전에서 나타난 방언은 아마 사람들의 언어를 얘기할 겁니다. Вот те языки, которые упоминаются в книге Деяний, да, речь идет там о человеческих языках. 고린도전서 13장 1절에 있는 것처럼 И как написано в 13 главе 1 Коринфянам 1 стихе, 내가 사람의 방언과 천사의 말을 할지라도 이렇게 돼 вот 있잖아요. тут как написано, да, если говорю языками человеческими и ангельскими. 그래서 사도행전 2장은 아마 사람의 말일 거예요. И 사람의 поэтому 말. то, что написано в Деянии во 2 главе, речь идет о человеческих языках. 그러니까 서로 다른 언어로 그러니까 예를 들어서 자기 언어로 사도들이 말을 하는데 각 여러 지방에서 온 사람들이 자기 나라 말로 다 이해를 했잖아요. Например, 통역 каждый 없이. из апостолов говорил на своем родном языке, а все люди из разных народов, которые прибыли в этот день, они воспринимали как свой родной язык без истолкователя. 근데 고린도 전서에 나타나는 방언은 Но языки, которые упоминаются в 1 Коринфянам, 방언을 하면은 자기도 모르고 듣는 사람도 모르잖아요. когда говорили на незнакомом языке, то есть и сам не понимал, о чем он говорит, и слушатели не понимали, 그래서 другие. 통역을 두라 그랬잖아요. Поэтому сказано, что был истолкователь. 그러니까 이건 아마 천사의 말을 скорее 가리키는 всего, 것일 거다. речь- 이렇게 이제 이해를 할 수 있습니다. Можно вот так понимать, что это указывает на языки ангельские. 이제 질문이 들어와서 제가 답을 하는 겁니다. Кто-то задал вопрос, я 그래서 отвечаю. 요 고린도 전서의 방언과 그 사도행전 2장 오순절의 방언은 성격이 다르다는 То есть по 거예요. характеру мы понимаем, что есть различия между языками, которые описаны в первом послании к Коринфянам, и то, что происходило в книге Деяний во 2 그래서 главе. 방언인데 두 종류의 방언이 지금 성경에 나타나 있는 거예요. 성격상. То есть речь идет о незнакомом языке, и мы видим, что по характеру в Библии есть два языка. 자, 오늘은 고린도 전서 14장 Итак, непосредственно приступаем к 14 главе 1 Коринфянам. 26절을 읽어보겠습니다. Прочитаем 26 стих.
Итак, что же, братья, когда вы сходитесь, и у каждого из вас есть псалом, есть поучение, есть язык, есть откровение, есть истолкование, все сие да будет к назиданию. 저기 교회 안에서 모일 때에는 Ну, когда все сходятся в церкви и собираются, 여러 가지 것들이 있잖아요. вот есть разные проявления, 근데 이 모든 것들은 но все сие 덕을 세우기 위해서 하라 이렇게 돼 있습니다. написано, 덕을 세우기 да 위해서 하라. будет к назиданию, 자, ко благу. 이게 중요한 말입니다. Очень важные слова тут. 교회의 모든 일들은 반드시 덕을 세우기 위해서 하라. То есть все, что происходит в церкви, все непременно должно быть направлено для назидания. 그런데 러시아어 성경도 정확하게 그 번역이 안 돼 있고 제가 보는 한국어 성경도 사실 조금 Ну, мы знаем, что 정확하게 вот 번역이 안 돼 Библия, 있어요. да, переведена на другие языки, в данном случае на русский язык и также на корейский у меня вот Библия, они переводы несовершенные. 부분적으로 설명하고 있는 건 맞아요. Вот частично где-то вот объясняется, это 거기- правильно. 거기 지금 다부젯 그 나지다니 이렇게 돼 있잖아요. Вот у нас написано- 나지다니에라는 단어로 번역을 했잖아요. Все сие да будет назидание, переведено как 그럼 назидание. 나지다니가 무슨 뜻이에요? А что означает назидание? Какой-то, наверное, уроки. 그렇죠. 가르침, Да, учение, 교훈 урок. 뭐 이런 거잖아요. Да. 근데 그 뜻이 Но 아니고 тут смысл не в этом. 그 뜻이 아니라 여기 나지다니에로 번역이 돼 있고 제 한국 성경도 별로 정확하게 번역이 안 돼 Вот у 있는데 нас переведено назидание, у меня тоже не очень точный перевод на корейский. 집을 세우다라는 말이에요. Это 집을 означает 세우다. устроять 나지다니라는 дом. 말이. Назидание на самом деле устрояет для устроения дома. 그러니까 какого-то. 그대로 번역을 하면 Если вот как есть перевести, 그 원어 뜻대로 번역을 하면 교회를 세우다 이런 말입니다. по оригинальному смыслу это означает, все сие да будет к устроению церкви или созиданию церкви, 거기 наоборот. 나지다니라고 얘기하는 것하고 교회를 세우다라는 말하고는 조금 И мы видим, да, все 다르잖아요. же содержание, смысл 의미가 조금 отличается. 다르잖아요. Назидание – это как бы учение, да, или там урок, и в то же время созидание церкви. Разница 그래서 есть. 요거를 성경에서 보면은 이런 뜻이 될 거예요 아마. И поэтому смысл такой будет, судя по Писанию. 고린도전서 Если взять 1 Коринфянам, 여기 10장 10 глава, 23절 24절이 그 나지다니엘을 설명하는 거라고 이해를 하면 될 거예요. 23-24 стихи, да, вот они как раз поясняют о назидании, говорят. Читаем. Всем Все мне позволительно, позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но не все назидает. Никто не ищет своего, но каждый пользует другого. 조금 더 이해가 Ну, 됐습니까? теперь уже 나지다니 понятнее, 말이? да, что означает назидание. 교회의 유익 Это польза 이렇게 생각하면 для 돼요. пользы 교회의 유익 церкви. Для пользы церкви, вот так можно понимать. 혹은 다른 사람들의 유익, Либо 교회 안에 다른 사람들의 유익입니다. Либо для пользы другого человека в церкви. 요게 지금 그 성경에서 러시아어에서 나지다니엘이라고 번역된 말의 원 의미예요. Вот основной смысл вот этого слова или первоначальный смысл слова назидание. 근데 이거를 다른 관점에서 보면은 Но если посмотреть с другой точки зрения, 그 14장 1절에 14 главе 1 стихе, 사랑을 따라서 구하라 здесь 그랬잖아요. написано «достигайте любви». 자, 근데 이거를 고린도전서 16장 14절 한번 А теперь 찾아봅시다. найдем 16 главу 1 Коринфянам, 14 стих. 16-14. 같이 읽어보죠. Вместе 14절. Все у вас да будет с любовью. 모든 일을 사랑으로 행할 때에 교회에 유익이 되고 교회를 세우는 일이 되는 겁니다. То есть, когда все делается с любовью церкви, да, это будет для пользы церкви и для созидания. 근데 이거를 구체적으로 그럼 어떻게 하라는 말이냐 그랬을 때에 А когда спросим конкретно, а что тогда делать 여기 지금 конкретно? 방언과 예언을 예를 들어서 얘기를 하고 있습니다. Вот приводится пример говорения на незнакомом языке и пророчества о дарах этих. 그래서 40절에 보면은 Поэтому в 40 стихе, 읽어봅시다. 40절. 14장 40절입니다. 14 глава, 40 стих. Стих 40, 14 главы. Только все должно быть благопристойно и чинно. 첫 번째가
스토이너 했을 때 요게 이제 알맞게 적합하게 그 말입니다. 알맞게 Вот 하라. когда мы читаем слово благопристойно, это означает соответствующим образом, как подобает. 그 다음에 질서잖아요. 질서 있게. И дальше чинно это чтобы был порядок. 그러니까 교회에 덕이 되기 위해서는 Поэтому, 알맞게 해야 되고 질서 있게 해야 되는 것이 поэтому- 구체적으로 이걸 말하는 вот 겁니다. конкретно о чем идет речь, чтобы для блага церкви, да, все должно быть благопристойно и чинно. 그래서 여기 14장 1절에 보면은 Поэтому в 14 главе 1 стихе, 사랑을 따라서 구하라 그래놓고 после того, как сказано, достигайте любви, 그 다음에 마지막 절에 и в самом конце 모든 것을 적당하게 в 하고 40 질서대로 написано, 하라. что только все должно быть благопристойно и чинно. 이렇게 해야 교회를 세우는 거고 교회에 덕이 되고 유익이 되는 거예요. Вот когда вот это все соблюдается, это будет для пользы церкви, для назиданий церкви. Ну, Да. как на русском. 우리가 교회 생활을 할 때에 Когда мы живем, 지금 이거는 전부 다 교회 안에서 의를 얘기하고 있습니다. и все это касается того, что происходит внутри церкви. Да? 뭐가 중요하냐 교회 생활에서 А в жизни церкви что является важным? 덕을 세우는 것이 중요한 거예요. 덕을 Это важно, 세우는 чтобы 것. все было для назидания, для блага. 교회의 유익입니다. То есть для пользы церкви, чтобы 그러면 было. 덕이 안 되면 А если нет этой пользы, 그건 자제하고 절제해야 되는 거예요. тогда нужно все же воздерживаться, проявлять воздержание, сдерживаться в чем-то. 이해되셨죠? Понятно. 이거 중요한 원리입니다. То есть это важный принцип. 자, 그래서 그 애언을 할 때도 고린도전서 14장 3절에도 나오거든요. Также, что касается пророчества, 1 Коринфянам 13 главе, 애언하는 자는 사람에게 말하여 덕을 세우는 것이 먼저잖아요. 덕을 세우는 거. Митере, 3절에 14장 в 3절에 14 главе 3 стихе, а кто пророчествует, тот говорит людям назиданием, вещание и утешение. 14장에 보면 덕을 세운다는 말이 반복적으로 사용되고 있다는 걸 알 수가 있어요. Поэтому в 14 главе мы узнаем, насколько это слово назидание часто употребляется, повторно. 여기 5절도 В 5 стихе 마찬가지예요. то же самое. 5절 읽어보시죠. Читаем 5 стих. Желаю, чтобы все говорили языками, но лучше, чтобы пророчествовали. Ибо пророчествующий превосходнее того, кто говорит языками. 여기도 Разве он 이해됐습니다. будет язычник? 여기도 교회의 덕을 세우기 위해서 이렇게 돼 있잖아요. Здесь тоже написано, чтобы церковь получила назидание. 그 다음에 눈으로 보세요. 12절에 Теперь в 12 стихе глазами пройдитесь. 교회의 덕을 세우기 위해서 또 그렇게 또 Опять 나오죠. мы встречаемся к назиданию церкви. 그러니까 지금 여기 14장에서 반복되고 있는 강조점이 뭐냐면 То есть что же подчеркивается повторно в 14 교회 главе? 안에서 무엇을 하든지 덕을 세운다는 것이 매우 중요하다는 것을 얘기하고 Здесь говорится о 있습니다. том, насколько важно, чтобы мы не делали в церкви, чтобы все было в назидании. 그래서 나지다니엘하고 번역된 말의 참된 의미가 무엇인가 이거를 정확하게 파악하는 것이 도움이 되는데 И вам нужно, конечно, четко знать, что означает на самом деле назидание, да, чтобы понятнее было вам. 자, 그래서 Назидание это то есть для научения, для блага церкви. 우리 지금 14장 26절에는 14 главе 26 стихе, 너희가 모일 때에 그 말이잖아요. как 너희가 모일 написано, 때에 когда вы сходитесь, то есть когда собираетесь. 교회라고 얘기할 수 있습니다. Здесь можно сказать, речь идет о церкви. 모든 것을 덕을 세우기 위해서 해야 된다. Все сие да будет назидание. 자, 이거 중요한 назидание. 겁니다. То есть очень важно это учитывать. 에베소서 4장 29절에 우리가 말을 할 때도 마찬가지예요. 이- 에베소서 4장 29절 Также 한번 и в 찾아볼까요? Ефесянам 4 глава, 29 стих, когда речь идет о речи нашей. Ефесянам 4, 29. 사 4장 29절 читаю. 한번 읽어봅시다. Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания в вере, дабы оно заставляло благодать слушающим. 자, 교회 안에서는 자, 더러운 말은 입 밖에도 내지 То есть 말고 никакое гнилое слово не исходит из уст ваших. 그러니까 뭐 이렇게 뭐죠? 하여튼 욕이라든가 Ну, ругань, допустим. 세상에 유행하는 말이라든가 Какие-то модные словечки мирские. 혹은 비방하고 판단하는 Либо 말이라든가 слова, которые клевещут, там, осуждают кого-то. 이런 건 더러운 말에 속하는 거예요. Все это относится к гнилым словам. 오직
덕을 세우는 데 소용되는 대로 선한 말을 하며 Но говорите только добрые слова, да, для назидания. 그러니까 교회 안에서는 예. 선한 말을 해야 되는데 Поэтому нужно говорить добрые слова в церкви. 그러니까 선한 말을 했다면 듣는 자에게 은혜를 끼치게 된다고 얘기하고 И 있잖아요. сказано, что если будем говорить добрые слова, это будет доставлять благодать слушающим. 그러니까 듣는 자에게 은혜가 되지 않는다면 그거는 선한 말이 아니다 이렇게 말할 수도 И 있어요. можно 거꾸로. сказать наоборот, да, что если благодать не получают слушающие, значит слова твои не несут добро. 그러니까 덕을 세울 때에 그 사람의 말하는 것이 굉장히 중요한 겁니다. То есть для назидания это очень важно. Что касается назидания, что очень важна речь говорящих. Какая речь. 의사소통만 되면 된다고 착각하면 안 되는 Поэтому 거예요. нельзя тут заблуждаться, что самое главное достигнуть взаимопонимания. мол. 한 사람의 말은 그 사람의 인품과 인격을 그대로 Мы говорили о 드러냅니다. том, что слово или речь одного человека, как есть, выражает личность, да, этого человека или его характер. 제가 러시아어를 잘 모르기 때문에 Поскольку я не знаю все тонкости русского, 여러분 이 얘기를 들으면서 저는 정확하게 구분을 잘 못합니다. когда слушаю вас, я не могу четко вот различать, да, вот все нюансы. 이야기의 내용은 제가 알지만 Содержание-то я понимаю, о чем идет речь. 근데 제가 한국 사람하고 얘기를 Но когда 하잖아요. я со своим соотечественником разговариваю, 그러면은요 и тогда 몇 분 지나지 не 않으면 пройдет и несколько минут, 이 사람이 я уже 어떤 사람인지 금방 알아요. могу узнать, да, представить, что это за человек передо мною. 그 사람의 직업도 정확하게 알아차리지는 못해도 어느 정도 구별할 수 Четко 있어요. не могу знать, какая у него профессия, специальность, но в какой-то мере я могу уже догадаться. 그 사람의 성품도 Кем он 인품도 알 работает, 수 있고 Могу узнать 그 о 사람의 생활도 짐작할 수 있어요. о характере. 항상 정확하진 않아도 Ну, примерно знаю даже, какой образ жизни он ведет, хотя не всегда четко и ясно я знаю. 무슨 말이냐면 Что я хочу сказать? 같은 언어를 쓰는 그 사람들 사이에서는요. Между людьми, которые используют один и тот же язык, 그 언어가 вот эта речь, 그 사용하는 언어가 그 사람의 인품이라는 얘기를 하고 있는 겁니다. используемое 그 사람의 ими, 삶이라는 얘기를 하고 있는 겁니다. говорит о жизни, да, какую жизнь они ведут, какой характер, личность в них, какая личность. 그만큼 Настолько 말 наши слова, 나를 그대로 표현하는 вот 거예요. как есть, да, вот показывает, кто я. 우리가 슈콜라 다닐 때까지는 До школы, пока мы ходим в школу, 아직 어른 아니잖아요. 아직 어른 아니잖아요. мы еще не взрослые, да. 졸업하면 어른으로 И 보통 после 생각을 окончания 하는데 считаешь, что вот он уже взрослый, 자, 이제 어른이 되어서는요. а когда уже стали взрослыми, 자기의 말과 행위, 생각 все 모든 것에 대한 책임이 자기에게 Боже. 있는 겁니다. каждый человек несет ответственность, да, за свои мысли, мышления, за поступки, слова. 왜 스스로 바꿔갈 수 있기 때문에 그런 거예요. 스스로 바꿔갈 수 Почему? 있기 Потому 때문에. что сам может работать над этим, меняться. 그래서 제가 일단 그리스도인이 되면은 Поэтому я говорю, когда раз вот человек стал христианином, 말하는 он 법부터 должен учиться уже, как говорить 올바로 배울 필요가 있습니다. правильно, учиться должен. 왜? говорить. 말로 죄를 짓는 경우가 참 많거든요. Потому что часто христиане вот грешат именно через слова. 말로 다른 사람의 마음을 상처내는 거 아주 쉬워요. Очень легко словами своими нанести душевную обиду другому человеку. 그래서 여기서도 지금 덕을 세운다. 교회의 Поэтому 유익을 위해서는 선한 말을 하라 이렇게 되어 Для 있습니다. назидания, то есть для пользы церкви, говори все же добрые слова. 그다음에 교회 안에서 생활할 때는 Даже когда мы живем, живем духовной жизнью, 서로 교제할 церкви. 때에 설교할 때에 어려운 말 사용하는 거 바람직하지 то 않습니다. есть когда идет проповедь, когда идет общение, нежелательно говорить сложные, замудренные слова какие-то. 기본적으로 알아듣기 쉬운 일상의 Как 단어를 правило, 사용하는 게 мы 좋아요. используем понятные слова, которые употребляем в ежедневной жизни. 보통 우리는 설교를 들으면서 А то обычно, когда мы слушаем проповеди, 하여튼 고상한 단어, какие 교양 있는 благородные 단어, слова, да? 지적인 단어 이런 것들이 나오면 такие 굉장히 그 좋아하는 내 육신이 끌려가는 경향이 있어요. интеллектуальные слова, которые используют, да, есть люди, которым нравится, и кажется, что я прям влекусь и ведом этими словами. 뭐 지적으로 얘기하거나 да. 학문적으로 Умные 얘기하거나 слова, где 이러면 научные, 좋아하잖아요. эрудированные слова, 내가 다 когда 알아듣지는 못해도 употребляют, может, ты еще все не понимаешь, что тебе нравится, по крайней мере. 왠지 수준이 높은 것 같은. И кажется, что уровень у человека очень высокий.
교회는 Но церковь, 알아듣기 쉬운 말을 церковь 해야 돼요. лучше говорить понятном языке. 그 설교도 Также и проповедь. 쉬운 말로 해야 돼요. Говорить понятным языком, легким. Понятно. 예수님이 설교하실 때에 Вспомните Иисуса Христа, когда Он проповедовал. 무슨 어려운 학문적인 얘기를 Он какие-то 했습니까? слова эрудированно говорил, использовал. 예수님 설교할 때 어린 아이들도 있었고 나이 든 사람도 있었는데 다 알아듣기 쉬운 말로 하신 거예요. Слушатели Иисуса Христа были, начиная с младенцев до взрослых людей, да, и Он говорил очень понятным, доступным языком. 저도 개인적으로 Ну, лично, что касается меня, 설교할 때에 목사님들이 설교할 때 알아듣기 쉬운 말로 하면 참 좋아요. очень мне 좋아요. нравится, когда 존경스러워요. слушаю проповеди пастора, они говорят на понятном, доступном языке. Очень уважаю их за это. 그거는 Мне нравится. 그것도 쉬운 일이 아니거든요. Конечно, это тоже нелегко на самом деле 자, говорить простым 어찌됐든 우리도 языком. 평상시에 대화할 때 알아듣기 쉬운 말로 하자는 겁니다. 알아듣기 И 쉬운 말. поэтому говорю, когда у нас идет обычное общение, давайте говорить на понятном языке. 고린도전서 14장에 분명하게 그렇게 돼 Об этом 있잖아요. четко написано в 14 главе, 9절에 보면은 1 Коринфянам, в 서로 알아듣기 쉬운 말을 하라는 거예요. 9 стихе, допустим, говорите вразумительным языком, да, то есть 그다음에 словами вразумительными. 이야기를 할 때에 Либо когда рассказываете что-то, 그 내용이 분명해야 돼요. 분명. то содержание должно быть ясным и четким. 8절에 나팔이 분명치 못한 소리를 내면 누가 전쟁을 예비하겠느냐. Потому что в 8 написано, и если труба будет издавать неопределенный звук, кто станет готовиться к сражению? 그래서 그리스도인의 말은 매우 분명해야 됩니다. Поэтому именно слова христиан должны быть ясными, четкими. 특히 전도할 때, 복음 Особенно, 전할 때 когда 매우 нам приходится 분명하게 благовествовать. 말을 해야 돼. 애매하게 말하면 안 Не надо 됩니다. запутанными словами говорить, четко и ясно нужно доносить. 찬송도 И 마찬가지예요. это касается гимнов наших. 찬송에서는 가사도 중요하거든요. 가사가 곡보다는 더 중요할 것 같아요. Мне кажется, христианские гимны, чем мелодия, важны тексты, конечно. 그러면 그 내용이 아주 뚜렷한 것들이어야 И содержание 되겠죠. должно быть ясным, понятным, да, поэтому. 그림을 그려도 И 마찬가지예요. то же самое, когда рисует человек картину. 요즘은 그냥 그림 같지 않은 것들을 그 예술이라고 В 하는데 наше время там вообще непонятно, что нарисовано, но считают, что это искусство. 도대체 И 지금 думаешь, 저게 что 어디가 же, 아름다운 건지. где он увидел красоту, в чем. 예술이라는 것은 기본적으로 ведь 미를 추구하는 거, Ведь 아름다움이 искусство, 있어야 оно 되는 преследует 거거든요. всегда красоту какую-то, да, чтобы 근데 прекрасно было. 어떤 그림은 보면서 저게 Ну, 지금 когда смотришь на какую-то картину, 거기서 어떤 думаешь, 아름다움을 발견하기가 참 очень 어려워요. сложно обнаружить какую-то красоту. 자, 어찌됐든 Хорошо. 뭐든지 분명하고 이해하기 쉽게 Все 해야 должно быть 된다. четким, ясным для понимания. 그다음에 19절에 보면은 В 19 стихе, 교회 안에서는 что в церкви 방언보다는 깨달은 마음으로 5마디 말을 하는 것이 1만 마디 방언보다 낫다 그랬잖아요. лучше 5 слов сказать умом моим, чтобы и других наставить, нежели тьму, то есть 10 тысяч слов на незнакомом языке. 깨닫는 마음으로 말한다. То есть понятным языком сказать. 삶 속에서 내가 성경 말씀이 이해가 된 것들, 경험이 된 것들, Вот я живу в этой жизни, да, и то, что читаю Библию, что-то понимаю, что какие-то слова я уже переживаю, испытываю. 그런 것들을 말하면은 А когда я об этом рассказываю другим, 그리스도인들은 공감할 수 있어요. чтобы христиане могли, да, они соглашаться, как бы соглашаться. 그래서 여기 Поэтому 여기 깨달은 마음으로 하는 말이라고 했기 때문에 у нас на русском написано сказать умом моим, то есть понятным словами. 그 자기가 알게 된 말씀이에요. Это слова те, которые он сам знает хорошо. 성경을 읽다가 Читая Библию, 뭐 допустим. 예를 들면 의인은 고난이 많다 그랬는데 내가 삶 가운데서 실제로 그 말씀대로 고난을 겪은 경험이 있다거나 Например, у праведника много скорби в жизни, да, и действительно в моей жизни были эти скорби, когда я стал христианином. 자, 그래서 이것도 이제 И все это 방언으로 말하는 거는 통역이 없으면 의미가 없는 것이고요. бессмысленно, когда ты говоришь на незнакомом языке, а нет истолкователя. 간증할 때도 Также, когда свидетельствуешь. 자기가 깨달은 것을 말하는 것이 유익한 거예요. Полезно будет для церкви, когда ты будешь говорить то, что ты сам понимаешь, уяснил. 자기가 나- 깨달은 것도 요약해서 가능하면은 요약해가지고 간단하게 짧게 얘기하는 게 좋죠. 이 то, что 길게 ты 하는 거 별로 좋지 않습니다. Понимаешь, не надо долго разглагольствовать, да, говорить кратко, четко и ясно. 왜냐면은 Почему? 이제 우리
말에도 절제가 있어야 되기 Потому что 때문에 нужно воздержание должно быть и в речи нашей. 이건 저도 아주 실수 많이 하는 В этом плане я 부분인데요. очень часто проявляю, грешу в этом плане. 가능하면은 모임에 오신 분들이 И желательно, чтобы те, кто приходит на собрание, 한마디라도 함께 참여할 네. 수 있도록 배려하는 것이 사회자가 마땅히 해야 될 일일 것 같아요. ведущий, конечно, должен позаботиться о том, чтобы присутствующий, который пришел на собрание, хотя бы одно слово сказал и ушел домой. 뭐 필요한 경우에는 뭐 한두 사람, 두세 사람의 조금 긴 간증도 필요할 때도 물론 있어요. Конечно, в случае необходимости можно допустить, чтобы 2-3 человека выступили, там долго могли посвидетельствовать. 어쨌든 자기가 실제로 깨달은 말을 해야 Но 됩니다. лучше на самом деле говорить то, что ты на самом деле сам понимаешь, о чем говоришь. 그 다음에 교회 생활에서 затем- 뿐만 아니라 하나님이 하시는 모든 일에는 질서라는 게 굉장히 중요해요. 질서. Не только в церкви, но и то, что во всех Божьих делах очень важным является такой пункт, как порядок, чтобы 여기 был. 거기 27절 이하에 27 누가 стиха и 방언으로 дальше. 하려면은 두세 사람이 순서를 따라서 하고 한 사람은 통역하라고 분명하게 이렇게 돼 Четко 있잖아요. написано, если кто говорит на незнакомом языке, чтобы говорили 2 или 3 много, и то порознь, один изъясняй. 사실 교회 가운데서 이렇게 방언하는 모습을 저는 본 적이 없습니다. 여러분 Я 중에서 혹시 본 적이 Не 있습니까? видел, чтобы в церкви, да, где вот практикуется говорение на языках, именно вот этот порядок, да, придерживался. Ну, может быть, вы видели, чтобы именно в таком порядке. 과거에 교회 다니던 경험이라든가 신앙의 Все 경험 равно у 속에서 кого-то есть опыт хождения в другие церкви. Может, видели, как там происходит? 저는 이렇게 하는 걸 본 적이 없어요. Я, например, ни разу не видел, что именно вот так вот, как в 27 стихе делают. 방언을 하느냐 하지 않느냐에 포커스가 맞춰져 있지. Там больше фокусируют на том, вот говорят на незнакомом языке или не говорят. 하나님이 말씀하신 대로 Но чтобы как Бог говорит, 질서 있게 두세 사람이 순서를 따라서 이런 거 제가 본 적이 по 없어요. порядку, чтобы делали, да, что 2 или максимум 3. Я такого не видел, чтобы церкви это делали. 이거 교회가 잘못 행하고 있는 Это говорит 것들이거든요. о том, что церковь неправильно поступает. 기도할 때도 마찬가지예요. Поэтому то же самое, когда мы молимся. 제가 가끔 겪는 일인데 То есть иногда я через это прохожу, 개인적으로 상담을 할 때에 когда идет личное собеседование с кем-то. 기도하고 Я говорю, давайте 우리가 помолимся сначала. 대화를 потом будем 할까요? 하고 제가 общаться. 기도를 해요. И я начинаю молиться. 앞에서 막 기도 소리가 И я 들려요. слышу, параллельно кто-то громко молится прямо. 그거 옳지 않은 겁니다. И это неправильно. 분명하게 성경에 질서라는 것이 있다 Если в 그랬잖아요. Библии четко написано, что есть порядок, во 그분이 всем. 하든지 Либо пусть он один 제가 молится, 하든지. либо я один. 둘 중에 하나가 То есть 해야죠. нужно по отдельности все же молиться. 제가 기도 끝내고 뭔가 자기도 꼭 해야 되고 싶으면 끝나고 나서 그 다음에 하면 되는 거예요. Если я помолился, ему показалось недостаточно, если хочет, ну пусть дальше сам молится отдельно. 그죠? Так ведь? 이건 문제될 게 없어요. И никаких проблем не 근데 будет. 기도하자고 하는 눈 Но 감고 как только 기도하고 говорю, 있는데 앞에서 같이 막 закрыл 기도하고 глаза и 있어요. молюсь, и 잘못 слышу, 잘못 кто-то 배운 громко 거거든요. молится. То есть он неправильно просто научен. 질서가 Да. 뭔지 모르기 때문에 그렇게 Он 하는 не знает, что 거예요. такое порядок. 다 같이 기도하자고요? Или еще все вместе давайте молиться. 그건 미친 Ну, 짓이에요. это сумасшествие. 왜 미친 짓이냐면 Почему относится к сумасшествию? 하나님은 어지러움의 하나님이 Потому что Бог не 아니시거든요. является Богом неустройства. 질서의 Но 하나님이셔요. Бог мира. 그래서 항상 교회 가운데서는 Поэтому в церкви 뭐든지 всегда 질서라는 것이 있다는 거. во всем есть порядок. 그리고 И 여기 지금 14장에도 그게 강조가 돼 вот это 있습니다. 14 главе как раз подчеркивается. 그리고 이제 여기 그 Затем. 이 얘기 이미 했습니다만은 Раз уж заговорили, 그 34절에 보면 34 стихе. 여자는 교회에서 잠잠하라 저희의 Жены 말하는 것을 ваши в 허락지 церквах да 않았다 молчат, 그랬죠. ибо не позволено им говорить. 자, 어디서요? Где нельзя говорить? Молчат. 교회에서요. Церкви. 교회에서. молчат. 집에서도 말하지 말라 그 말 Если 아니잖아요. не идет речь, чтобы и дома молчали. 자, 근데 Но 더 눈여겨봐야 될 Но 것은 на что больше внимания нам обратить нужно? 여자를 강조하고 있지만 교회에서는 모든 성도가 입담을 해야 됩니다. Тут подчеркивается, что жены, чтобы молчали, но на самом деле, чтобы все святые в церкви должны молчать. 모든 성도가 교회에서 잠잠한 것처럼 여자도 잠잠하라 이 말이잖아요. То есть имеется в виду, как все святые в церкви молчат, то и жены должны молчать. 그러니까 보통 이런 말이 있어요. Обычно такие слова есть.
교회의 부엌이 조용하면 그 교회는 편안하다 그래요. Если кухня в церкви, там тишина, тогда и церковь будет в мире. Если на кухне в церкви будет тишина, то и церковь будет в мире. 아마 여자들이 더 이렇게 말에 대한 실수를 하게 되는 것 같아요. Ну, мне кажется, конечно, сестры больше совершают ошибки 뭐 в речи. 그렇다고 해서 남자들이 뭐 말이 적은 건 또 И 아니에요. в то же время не значит, что мужчины очень менее молчаливы, то есть больше молчаливые они. 사람마다 차이는 있겠지만 남자들도 Все 말 зависит 많은 от 사람들도 человека. 있잖아요. Но есть также среди мужчин 자, очень такие 어찌됐든 говорливые. 질서는 그렇다는 거고, Итак, речь шла о порядке. 그 다음에 여자가 교회에서 말하는 것은 부끄러운 것이다 그랬어요. И было стыдно, когда женщина много говорит в церкви. 교회도 결국은 형제 중심으로 하나님께서 이루신다는 걸 알 수 있습니다. И поэтому мы можем узнать, что церковь, она вертится вокруг все же братьев 근데 больше. 질서를 어기는 사람들 Вот нарушающий порядок, 항상 있었어요. всегда они были. 징계나 하나님의 심판이 꼭 И за этим 뒤따랐습니다. обязательно следовал суд Божий, либо наказание. 왜 질서를 깨뜨리는 사람 마음 속에는 교만함이 있거든요. 마음을 Потому что 높이는 게 в душе 있거든요. людей, которые нарушают порядок, все равно есть вот это надмение какое-то. 성경에 И в Библии, 고라당 나오잖아요. вот 고라당. про эти Кореи говорится, про восстание Кореи, да? 하나님이 모세와 아론을 통해서만 일하시느냐 Ну что Бог только работает через Моисея и Аарона, они стали 하고 роптать. 마음을 자기들에게 Да. 맡겨진 일을 작은 것으로 여겼던 И 거예요. то, что им было поручено, 고라가 то есть Корей посчитал, что это незначительно, это мелочь, 그래서 땅이 и 삼켜버렸잖아요. поэтому 징계로. земля поглотила их. 고라에게 속한 모든 사람입니다. То есть это все люди, которые относятся к такому типажу, как Корей. 근데 생각해 보세요. Давайте подумаем. 고라가 모세를 대적을 했는데 Вот Корей же пошел против 왜 Моисея. 고라에 속한 사람들, 가족들까지 다 А 땅에 почему все люди, 묻어버렸을까요? которые имели отношение к Корее, даже члены семьи, они все оказались наказанными под землей? 고라가 시작했지만 그것이 결국은 그 가족들에게 영향을 미쳤고 Просто это первый начал Корея, но это все оказало влияние на всех членов семьи. 그리고 И? 그 가족들도 한 목소리로 모세를 비방했다는 걸 알 수 И 있어요. мы можем узнать, что вся семья тоже, да, они вот одним голосом, они тоже клеветали против Моисея. 교회 안에 죄라는 거는요 매우 쉽게 И 전염됩니다. поэтому вот этот грех, если есть церковь, он легко инфицируется, переходит на другого. 그래서 우리 민수기 내용만 보면 고라 자손이 다 죽은 걸로 이해하거든요. По содержанию книги чисел мы можем узнать, что все потомки Кореи, они погибли. 근데 사무엘상이라든가 역대기 그 족보를 조사를 Но 해보면 если посмотреть на родословие, описано в книге Паралипоменон или первой книге Царств, 사울과 다윗에게 기름을 부었던 사무엘 있잖아요. вот 사무엘. Самуил, да, который возил елей, да, на царя Давида, 사무엘 족보를 따지면은요 если посмотреть на родословие Самуила, пророка, 고라의 후손입니다. он потомок, оказывается, Корея. 놀랍죠. Удивительно, 다 да? 땅에 들어갔다고 했는데 왜 Сказано, 고라 что 후손이 왜 все 남은 ушли 거예요? под землю, а чё, остался какой-то потомок еще живой. 대부분의 고라 자손들이 하나님께 패역했지만 하나님의 질서를 어겼지만 Да, большинство из потомков Кореи, да, они пошли против Бога, нарушали закон. 그들 중에서도 하나님의 그 нарушали 명을 따르는 порядок. 사람들이 있거든요. Но даже среди них оказались люди, которые все же последовали за Богом. 그 사람에게는 은혜가 임합니다. И поэтому к 그 ним 사람 приходит 동일한 징계 안 받습니다. Божья благодать, и к ним не приходит та же кара, наказание. 예를 들면 Например, 모압 자손과 암몬 자손은 하나님의 성회에 들어오지 못하리라. сказано, что потомки Моава и Аммона никогда не войдут в храм Божий. 근데 Да? 누가 있어요? Но, тем не менее, кто был? 예수님의 족보에까지 들어온 Тот, кто вошел в родословие 룻 Иисуса. 있잖아요. 룻. Вот кто? То есть это Руфь. 모압 Она же 족속이잖아요. была мавитянкой. 하나님의 법은 매우 엄하지만 Да, Божий закон. Закон Божий очень строгий. 항상 은혜가 뒤따르는 Но 거예요. всегда есть, где-то бывает благодать. 그 왜 다윗이 무슨 그 성경에서 Ну, Давид, 뭐몇 척, 2척, 2척 되는 사람은 다 죽이고 2척 되지 못하는 사람은 살리는 뭐 그런 내용 있잖아요. вот там и содержание тогда, кто вошел вот в это расстояние, 2 верви, да, он оставался живой, а кто нет, оставались, погибали. 왜 Так, 그랬을까요? меры там измеряли. 보면서 Почему 참 так? 궁금했어요. Я сам когда читал, то очень удивлялся. 키 큰 게 무슨 Интересно. 죄라고 키 큰 사람은 Да. 죽이고 А что, 작은 사람은 если ты 살리고 высокого роста, это грех, да, это значит, ты должен убитым быть, а кто входил вот эти 2 метра, значит,
ты оставался живой. 사실 간단해요. А на самом деле очень просто. 그 두척 길이의 사람들은요 Вот две верви, которые ходили, 아주 рост. 대단한 외모를 가진 거잖아요. То есть вемо, 왜 у 겉모습. них был внешний вид очень необычный. 그러니까 마음을 높이는 사람들이에요. 마음을 높이는 Это те 사람들. люди, которые возвышались в своем сердце. 근데 Возвышались. 안 되는 사람들은 키가 작은 사람들은 А вот кто уже меньшего роста, 그러니까 항상 자기 키 작은 것 때문에 마음을 낮추고 사는 то есть 거예요. из-за своего роста, да, маленького, они всегда жили с комплексом неполноценности. 하나님 앞에서 Смиряли 어떤 себя. 마음가짐을 갖느냐에 따라서 결과가 달라져 И все 버리는 зависело 거예요. от того, результат зависит от того, какое сердце у тебя по отношению к Богу. 그러니까 보세요. Вот смотрите. 계명을 지켜서 천국에 가려는 사람들은요 두척 길이에서 키 큰 사람들이에요. То есть те люди, которые хотели войти в Царство Небесное, соблюдая 10 заповедей, это относились к высокорослым людям. 그러니까 은혜에 들어가지를 Да. 못해 버리는 То есть 거예요. это те люди, которые не смогли войти в благодать, 근데 작은 사람은 а вот низкорослые, 자기의 부족함을 알잖아요. они знают о своих 그러니까 недостатках, 율법에 의지하지 않고 они не полагаются на законы. 복음을 믿음으로 천국에 가는 사람들이거든요. Это те люди, которые хотят войти в Царство Небесное, уверовав в Евангелие. 자, 미리암이 모세를 비방할 때에 Мириам, когда пошла против Моисея, 자, 모세를 клеветал. 세운 사람이 하나님이에요. А ведь именно Бог поставил Моисея. 그러니까 Так. 미리암 심판하자 И 징계받잖아요. поэтому Мириам была наказана, осуждена. 문둥병이 들어서 일주일 동안 진 밖에 나가잖아요. С проказой в течение недели оказалась вне стана. 질서를 어겼기 때문에 그런 거예요. За нарушение порядка. 자, 노아의 아들 함 있잖아요. Вот Хам, сын Ноя, 함이 저주를 받잖아요. он был проклят, осужден. 왜 그랬을까요? Почему? Именно Хам. 벌거벗고 포도주에 취해서 벌거벗고 잠자는 노아한테는 아무런 책망이 없어요. 그 성경에 창세기 Вот в Библии 10장에. читаем, да, вот эпизоде, когда Ной, да, напился и лежал ногой, да, вот никакого осуждения Божьего нет в адрес Ноя. 함이 책망을 받고 함의 아들 вот- 가나안이 저주를 받잖아요. Вот Хам был облечен, да и потомки Хама были осуждены. 왜 그랬을까? Почему так произошло? 부모와 자식 간의 질서를 하나님이 세워두셨어요. Потому что Бог все же установил порядок между родителями и детьми. 그러면 Тогда, 부모의 어떤 허물이라고 생각하는 것을 봤을 때 когда ты увидел, может, какой-то недостаток у родителей, 다른 да, 아들들은 어땠어요? какое-то согрешение, другие сыновья же как поступили? 아비의 몸을 Они просто прикрыли, да, тело, 덮어주고 то есть плоть отца, 시선을 돌려서 나왔잖아요. и старались не смотреть и вышли оттуда. 함은 그렇지 А 않았어요. вот Хам так не сделал. 이게 뭐냐면은 하나님이 세운 질서를 어긴 거예요. Это говорит о том, что он нарушил порядок, установленный 그 Богом. 일에 И в 함의 этом- 아들 가나안이 깊숙하게 관여가 됐던 И 거거든요. в этом плане, конечно, очень был сильно вовлечен также сын этого Хама, Ханаан. 그래서 함과 가나안에 대해서는 분명하게 저주를 내렸고 Четко было вот это проклятие в адрес Хама и его сына 이 Ханаана. 가나안에 대한 저주는 역사 속에서 이미 성취가 됐습니다. 가나안에 대한 저주는 역사에서 И 성취가 проклятие 됐어요. насчет Ханаана, да, в истории оно исполнилось. 이스라엘이 애굽에서 나와서 가나안 땅에 Но 들어가서 когда израильтяне вышли из Египта, вошли в Ханаанскую землю, 가나안 7족속 전부 다 вот эти 진멸하라는 명이 7 내렸잖아요. народов, да, они были полностью истреблены, было это указание Божие. 가나안에 대한 저주는 이미 성취가 된 Поэтому вот это 겁니다. проклятие насчет Ханаана, оно уже исполнилось. 그리고 이제 거기 노아 얘기가 나왔으니까 Поскольку заговорили о Ное, 그거 조금 다른 관점에서 생각해 볼 수도 있어요. можно посмотреть с другой точки зрения на Ноя. 노아가 술을 먹고 벌거벗었다. Ной напился, оказался нагим. 이게 뭔 얘기일까요? Вообще о чем идет речь в связи с этим? 술을 많이 먹어가지고 막 취하고 더워가지고 옷 벗었을까요? Как вы думаете, он напился, да, им было жарко, поэтому скинул себе одежду? 노아의 이름은 안식이거든요. А Ной, 안식. это означает имя Ной означает покой. 하나님의 심판이 끝났고 Это означает, что суд Божий закончился. 그 포도를 수확을 해서 И когда он собрал 포도주를 виноград, 마셨어요. сделал вино и напился, 그러면 포도주는 성경에서 기쁨을 а 뜻하기도 вино в 기쁨. Библии означает радость всегда, да, символизирует радость. 그러니까 벌거벗었다 무슨 말이에요? А что означает, что оказался нагим? 비로소 심판이 끝나고 하나님의 참된 안식에 들어갔다는 표현일 수도 있어요. Это может быть выражение того, что наконец-то суд Божий закончился, и человек вошел в покой Божий. 근데 왜 옷을 벗었을까요? Только вот почему одежду снял? 에덴 동산 생각해 보세요. Вспомните Эдемский сад.
에덴 동산에서 옷을 입고 산 게 아니잖아요. В Эдемском саду они не ходили вначале в одежде. Да? 에덴으로 돌아간 것에 대한 표현이에요. 일종의. Это выражение, своеобразное выражение того, говоря о возвращении в Эдемский сад. 그러니까 понимаете, 그 그 связь 성경에서 в этом. 노아가 술 먹고 취한 것을 잘못했다는 말이 없는 И 거예요. вот поэтому нет в Библии осуждения, что вот Ной напился и опьянел. То есть, 시편 4편에도 그 주께서 내게 주신 기쁨은 하고 쭉 나오잖아요. вот давайте 거기 вспомним 포도주 얘기 Псалом, 나옵니다. 4 стих, 4 Псалом, там тоже речь идет о вине, о радости. Псалом 4. 저기 7절이니까 8절쯤 되나요? 주께서 내 마음에 두신 기쁨은 Нет. 8 давайте стих посмотрим. 읽어봅시다. Читаем. Ты исполнил сердце мое весельем с того времени, как у них хлеб и вино умножились. 여기 하나님이 주신 기쁨을 곡식, 그러니까 풍년든 그 곡식이죠. 그리고 새 포도주에 풍성할 때보다 더하다. 기쁨을 포도주하고 비교를 하고 있어요. Вот эта радость уже сравнивается с вином, да, когда Господь Бог исполняет сердце весельем. 그래서 그것이 그 안식의 기쁨을 표현하는 것이었다. 이렇게 말할 수도 있다는 Можно сказать, 겁니다. тем самым выражалась радость, что они оказались теперь в покое. 대부분은 그렇게 생각 안 해요. Хотя большинство так не думает. 그러니까 그럴 수도 있다는 한 가지 견해로 이해하시기 바랍니다. Это желаю, чтобы вы воспринимали просто как одно мнение. Одно из мнений. 대부분은 그것이 노아가 술 취한 것이 죄라고 얘기를 해요. Большинство 잘못이라고 же как 얘기를 해요. осуждают Ноя, да, что он напился, вот этот грех совершил. 근데 조금 생각을 해봐야 된다고 저는 Но я считаю, что 생각합니다. можно и по-другому тут размышлять. 왜냐하면 노아가 술 마신 게 죄다라는 거는 그건 현대적인 관점, 20세기, 21세기의 관점에서 지금 그 술 먹는 거를 보고 있는 거예요. Просто с современной точки зрения осуждает, да, глядя, вот, что вот Ной напился, вот пьянство это грех и так далее. 술 먹으면 안 된다라는 우리는 딱 그 견해를 머릿속에 То есть у 담고 нас 있기 стереотип, 때문에 да, что пить нельзя, поэтому 누가 술 취했다네 그러면 앞뒤 없이 그냥 그건 죄다고 생각한단 когда 말이에요. узнаем, что кто-то выпил все, без всякого, что это он совершил грех, думаем так. 그래서 그런 거는 현대적인 관점. Ну, такое 수 предубеждение, 있어요. оно основано на современной точке зрения, на пьянстве. 어찌됐든 그러니까 함이라든가 가나안이 그 Итак, Хам и 아버지 Ханан, 할아버지인 노아에 대한 그 부모 자식 간의 질서를 어겼기 때문에 그 심판받은 거예요. а вот, что касается сына и внука Ноя, да, вот они вот нарушили порядок, установленный Богом между родителями и детьми, поэтому Бог наказал. 유다서 14절에 보면은 Также в книге Иуды 14 유리하는 главе, 별들이 있다 그랬죠. 하늘에 речь 유리하는 идет про 별들. блуждающих звездах. 대부분의 Да? 별들은 하나님이 정하신 질서대로 운행하거든요. Потому что все звезды, которые Бог, да, создал, они движутся по своей территории, 근데 траектории. 떠돌이 별들이 있단 А вот 말이에요. блуждающие 질서를 звезды, 어겼죠. они нарушают порядок, 그래서 значит, и 캄캄한 흑암에 돌아간다. они возвращаются в тьму. 그게 이제 지옥의 그림자이기도 합니다. Это и прообраз ада. 그래서 하늘에도 지옥의 그림자가 Поэтому 있어요. на небе мы знаем, есть 블랙홀 같은 прообраз. 것이 그런 ада, 그림자라고 да? 말할 수 있습니다. Можно сказать, что это и есть черные дыры. 그리고 주님 오실 때가 가까우면 С приближением Господа, 하나님이 세우신 고유한 질서가 다 무너집니다. вот специфический порядок, установленный Богом, да, он нарушается. 부모 полностью. 자식 간의 질서, Порядок между родителями и 무너집니다. детьми тоже разрушается. 그다음에 결혼 질서 무너집니다. Система брака тоже нарушается. Вот это 그다음- вот порядок. 그다음에 Затем 우주의 질서 다 также и 무너집니다. порядок в космосе тоже 우리가 지금 нарушается. 겪고 있는 게 뭐예요? Вот с чем мы сейчас сталкиваемся? 기상 이변이잖아요. Это 기상 이변. изменение климата. 이거 뭐예요? о 질서가 чем 지금 говорит? 질서가 무너진 Но 거예요. 이미. нарушился уже порядок, нарушился. 우리는 지금 무질서 속으로 들어가고 То есть 있는 мы входим в 겁니다. этот беспорядок. 무질서가 한계에 달할 И 때에 когда этот беспорядок достигнет предела, 주님 오십니다. придет уже Господь. 심판이 내려오는 거예요. Будет суд Божий. 주님의 재림이 오는 겁니다. Вот 그래서 앞으로 Придет со вторым пришествием Господа. 이 этот суд. 세상은요 Поэтому в будущем этот мир, 상식으로 이해가 안 되는 일들이 많이 생길 거예요. в этом мире будет много что происходить, что не поддается нашему здравому смыслу. 정치가 그렇고 Что касается политиков, 경제가 그렇고 то есть политики, 사회- экономики, 사회가 그렇고 общества.
모든 것들이 무질서해질 То 거예요. есть все будет беспорядки. 그래서 그 디모데 후서 3장에 보면은 Поэтому в Тимофее, во втором Тимофее 3 마지막 때 главе 이 세상이 어떠할 것인가를 쭉 얘기를 там подробно 했잖아요. говорится о том, что будет в последнее время в этом мире. 근데 우리는 Но что касается нас, 그것을 훨씬 넘어서는 시대예요. 지금 사회상들이. то есть на самом деле мы уже перешли через этот порог. 훨씬 더한 Да, 세상입니다. еще в худшем обществе мы живем, в мире. 아마 우리가 살아가는 이 시대가 역사 속에서 가장 악한 시대, 악한 Я 세대일 считаю, что 겁니다. вот этот мир, в котором мы сейчас живем, относится к самому такому злому, порочному миру. 내일은 더 악하겠지요. Завтра еще хуже будет. 사람들이 보세요. Посмотрите на людей, 20년 전, 10년 전하고 지금의 사람들 한번 보세요. что 20, 10 лет назад или сейчас какие люди стали. 문명은 발달해서 살기는 참 Цивилизация 편해졌는데 все развивается, стала жить удобно, 그 комфортно. 문명의 주인인 사람들은 갈수록 더 악해진단 Но вот 말이에요. эти хозяеи вот этой цивилизации, они становятся, люди становятся все хуже, злее. 자, 디모데 후서 3장 2 보시면 Тимофея, 3 глава. 디모데후서 3장 1절에서 5절입니다. Из 1 по 5 стихи читаем. Знаешь, Знаешь же, что в последние дни наступят времена тяжкие, ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменны, злоречивы, родителям непокорны, неблагодарны, нечестивы, недружелюбны, непримирительны, клеветники, невоздержаны, жестокие, не любящие добра, предатели, наглые, напыщенные, более сластолюбивы, нежели боголюбивы, имеющие вид благочестия, силы же его отрекшиеся, таковых удаляйся. 여기 세 가지 사랑이 나오는데 세 가지 사랑, 자기를 사랑하며 Вот о 3 видах любви то говорится. Самолюбивые есть, 그 다음에 돈을 사랑하며 сребролюбивые. 그 다음에 4절에 И в 4 стихе 쾌락을 사랑하며 сластолюбивые. Вот эти. 이게 이제 주된 특징이에요. Самолюбивые, 근데 сребролюбивые. 우리 시대 여기 있는 것도 сластолюбивые. 다 그대로 이미 충분히 나타나고 Вот и 있잖아요. особенности, да, ну сколько есть, это все проявляется в наше время. 그래서 말세는 고통하는 И 때인데 поэтому последние дни это время тяжкое. 누가 고통하죠? Только кто проходит через эту тяжесть? 그리스도인들이 страдает. 고통하는 Именно 그리스도인들이. христианам достается. 마음이 고통스러워요. тяжко 세상에 на 사는 душе, 것이. когда живешь в этом мире. 자, 롯이 소돔성에 들어갔어요. Вот когда Лот оказался в Содоме, 소돔으로 간 것 자체가 잘못이지만 уже неправильно он поступил, что попал в этот Содом. пошел. 거기서 롯이 경험한 게 뭐예요? А что там пережил Лот в этом 베드로 사도는 Содоме? Апостол Петр говорит, 의인 롯이 날마다 마음이 상했다고 우리에게 기록하고 он 있잖아요. говорит, он пишет там, что каждый день сердце у этого праведника Лота болело, да, то есть 우리가 사는 이 세상, мир, в котором мы живем сейчас, 우리 날마다 마음 상하는 세상에 살고 있다는 거 경험하시잖아요. вы сами испытываете на себе, да, что каждый день душа болит с каждым днем, когда живем в этом мире, 그러니까 тоже душа болит. 우리 시대보다 더 악한 시대는 없었습니다. То есть не было такого эпохи, как сейчас, да, чтобы раньше вот было, наверное, хуже. Именно сейчас 말세의 хуже 분명한 всех. 특징이지요. Но это особенность именно последних времен. 그다음에 교회 생활에서요. Также в церкви 분별하는 것이 매우 중요해요. очень 분별. важно уметь различать. 애언하는 자는 둘이나 셋이나 말하고 다른 이들은 분별할 것이요. Что когда кто пророчество, пусть двое или многое трое, остальные, что как написано, посмотрим. 거기 14장 29절. В 29 стихе 14 14장 главы 29절. написано, а прочие пусть рассуждают. 분별입니다. То есть 분별. речь идет, что должны уметь различать. 그러니까 여러분 어떤 말씀을 듣든 어떤 설교를 듣든 Поэтому какое бы слово вы не слышали, да, 어떤 или 책을 읽든 проповедь, либо не читали какую книгу, 이걸 올바로 분별할 수 있는 능력이 있어야 у вас 되는 должна 거예요. быть способность, сила, да, правильно различать. 그러니까 생각해야 됩니다. Поэтому нужно думать, 이것이 과연 하나님이 하신 말씀인가? насколько это действительно слова Божьи. 이거 안 하면은 망하는 거예요. Иначе это все приведет нас к 그래서 погибели. 교회는 형제 자매들에게 스스로 생각할 수 있는 능력을 키워줘야 됩니다. Поэтому в церкви, да, мы должны взращивать эту силу, способность, чтобы все братья и сестры умели
рассуждать, то 다른 есть 사람 различать. 생각을 가져와서 판단하지 말고 자기가 스스로 생각하라고요. Чтобы не брать чужие мысли, да, и рассуждать на этом, имея именно свои мысли, нужно уметь 이거는 구약 рассуждать. 시대 때부터 이거 중요한 Это 문제예요. было важным вопросом, начиная с ветхозаветного времени. 오늘날은 그냥 сегодня- 목사가 말하고 Если пастор 가르친 сказал, 그대로 учит, 그냥 분변하지 않고 받아들여 가지고 когда как есть, мы это автоматически все принимаем, 잘못된 не рассуждая. 생각을 하면 틈이 생기는 Да. 거잖아요. А когда человек неправильно начинает рассуждать, возникает трещина. 틈이 생기면 누가 제일 좋아합니까? И больше всего, кто радуется при возникновении трещины? 우리 시대의 뱀, В наше время змей. 사단입니다. Это 사단. сатана. 뱀의 특징이요. Особенность змеи. 조그마한 구멍만 있어도 Маlusенькая трещина там какая-то 타고 будет, да? 들어가거든요. Или там щель будет, там тут же может пройти. 자, через 이사야 неё. 성경 8장 보시면은 Исаия, 8 глава. Книга Исаии, глава 8. 8장 20절 20 стих. Обращайтесь к закону и откровению. Если они не говорят, как это слово, то нет в них света. 여기 이제 신접한 사람들, 귀신 들린 사람들이죠. Ну, речь идет о тех, которые одержимы бесом. 이런 사람들이 선지자를 가장해서 많은 것들을 말한다 그 Ну, 말이에요. эти те, которые маскируются под пророков, да, и много что говорят людям. 그리고 여기 죽은 사람에게 또 구하는 거예요. Еще 19절에 обращаются, 보면은. 19, да, они спрашивают даже у мертвых. 자, 19절에 산 자를 위해서 죽은 자에게 구하겠느냐? Спрашивают ли мертвых о живых? 근데 죽은 자에게 구하는 사람들 우리 주변에 А 많잖아요. вокруг много среди нас, которые спрашивают именно у мертвых. 저도 많이 했어요. Я тоже этим занимался. 카톨릭의 기도 중에요. Вот есть молитва у католиков. 성모 마리아여 우리를 위하여 비루소서. Матерь Мария, прошу, 사도 молятся 베드로여 они, да. 우리를 위하여 비루소서. Апостол Петр, просим 성 тебя. 요한 우리를 위하여 비루소서. Апостол Иоанн, просим тебя. То есть, 그들이 чтобы ты походатайствовал 훌륭한 за нас. 신앙생활을 했지만 다 죽은 자 아니에요? Они все, да, замечательные были, верующие, но они же все умершие. 근데 죽은 자에게 No. 살아있는 나를 위해서 구하는 거예요. Но спрашивают мертвых о живых, то есть о себе спрашивают именно у мертвых. 물론 여기서는 Правда, здесь, конечно, 죽은 사람들에게 지금 구하는 거를 얘기하는 они 건데 действительно обращались к мертвым уже людям и 그러니까 뭐 просили 이렇게 их. 뭐죠? 점치고 Ну, 무당 к гадальщикам, 이런 사람들이 шаманам вот 뭐 этим. 죽은 사람의 영혼이 마치 자기에게 와가지고 말하는 것처럼 하는 그런 걸 얘기하는 겁니다. То есть 여기서는. обращаются к ним, чтобы они вызвали духов, да, как будто они живые, чтобы что-то сказали. 근데 여기 산 자를 위해서 죽은 자에게 구하라는 말이에요. 구하지 말라는 말이에요. Но теперь в этом вопросе, спрашивать ли мертвых о живых? Надо ли спрашивать или все же не надо спрашивать? 뭘 지금 우리가 살아있으면서 베드로한테 물어요. Если я живой сейчас, что я буду спрашивать у Петра? 뭐 성인 누구한테 뭘 물어요? Или что я 묻기는 буду 뭘 спрашивать 기도를 해요? у каких-то святых? О чем я у них могу спросить? 그런 거 다 성경과 다른 Это 행동이에요. вообще отличается от Библии. 자, 여기 보면은 И вот здесь мы читаем, 20절에 в 20 стихе, 마땅히 율법과 증거의 말씀을 쫓으라 그랬잖아요. обращайтесь к закону и откровению, 즉 написано. 너희에게 기록한 말씀이 있다 그 Что у 말이잖아요. вас есть новое, ведь написано есть. 그래서 그들이 말하는 바가 이 말씀과 맞지 아니하면 И если они не говорят, как это слово, 그들이 정령이 Да. 아침빛을 보지 то 못한다. нет в них света, утреннего света нет. 어둠이다 그 말이에요. То 어둠. есть тьма там полная, 죽음이다. смерть. 결과적으로 지옥이다 그 В 말이에요. итоге в 그러면. ад они ведут. 그러니까 요 말 기억하세요. И запомните эти слова. 마땅히 율법과 증거의 말씀을 Обращайтесь к 쫓을지니. закону и откровению. 그러니까 뭔가 설교를 들어도 Поэтому даже если проповедь послушали, 저 말이 성경 어떤 말씀을 근거로 저런 얘기를 하는가 명확하게 вы четко должны уметь 하라고요. рассуждать. 애매하게 Да? 내버려 두지 Не 마세요. оставляйте без внимания вот эти слова, на основе каких слов Библии сейчас 그런 것들을 говорятся. 애매하게 자꾸 두다가 보니까 나중에 이제 혼란스러운 А когда 거예요. все это непонятно, мы все это накапливаем, да потом вообще пойдем в хаос, ничего не будем понимать. 주일 설교 들었어요. Услышали воскресную проповедь. 대체적으로 다 이해가 돼요. Как правило, все понятно вроде. 근데 어떤 것은 좀 이해가 안 돼요. Но в какой-то части что-то не доходит. 혹은 어떤 것은 좀 Да. 애매해요. Либо что-то еще не совсем понятно, ясно. 그럼 어떻게 해야 돼요? Тогда что делаем?
설교한 사람한테 가서 Обращайтесь к 모시라고요. проповеднику. 그건 뭐 부끄러운 일이에요. Кто 그게? проповедовал это слово, ничего не стесняйтесь. 하나님의 말씀을 올바로 이해하기 위해서 묻는 것이기 Вы 때문에 же спрашиваете, чтобы понять правильно Слово Божие. Поэтому 문제될 거 하나도 никаких 없어요. проблем. 그래서 그런 것들을 남기지 말라. Не 그 оставляйте, 말이에요. я говорю, имею в виду, что вот это не оставляйте, не накапливайте. 그래서 항상 생각하고 Всегда рассуждайте, 성경으로 думайте, 확인하고 по Библии проверяйте, 필요하다면 묻고 по необходимости спрашивайте. 필요하다면 변론도 해야죠. А если 뭐. нужно, даже можете вступить в диспут. 주장은 하지 말고 변론을 Единственное, что не 하세요. настаивайте, но 자기 의견을 свое мнение высказывайте. 한 번, 두 번 설명할 수 있지요. Один-два раза можете пояснить свое мнение. 계속 주장하는 자세는 취하지 마시고 Ну, единственное, избегайте вот настаивания, что только вы правы. 교회 안에서 성경에 대한 의견이 다를 때는요. Когда Библия различается мнение, это церковь различаются библейские какие-то истины, 그렇게 생각할 수도 있겠구나. просто подумай, да, а можно и вот так, оказывается, рассуждать. 그냥 하나로 놔둬요 그대로. И это оставьте. 답을 내지 말고. Ответ не давайте. 그게 정말 신앙생활에 필요한 거면 교회 가운데서 주님이 그 이후에 그것이 명확하게 무엇이라는 것을 밝히 드러내 주실 거예요. 그걸 Потому что 믿어야죠. если это действительно глобальный вопрос для церкви, непременно потом Господь Бог раскроет, откроет нам. 애매한 потом. 것을 가지고 계속 그거 자기가 명확하게 알지도 못하면서 계속 생각을 더 해보세요. А представьте, у тебя много что накопилось, непонятное, да еще неясное, и ты об этом рассуждаешь сам один. 그러면 성경을 억지로 풀게 돼 있어요. И ты, получается, уже сам насильно толкуешь Библию 그래서 по-своему. 성경에 어려운 것도 있다고 얘기했잖아요. Я же говорю, что в Библии, да, есть сложные для понимания слова. 다 이해할 수 있지만은 Конечно, можно все вроде понять, 더러는 어려운 것도 있다. но иногда встречаются сложные для понимания 어떤 местописания. 사람들이 이것을 억지로 풀다가 문제가 생기는 Но проблема 거거든요. была в том, что люди насильно как-то пытались сами все это истолковать. 그냥 내버려 두세요. Оставьте. Просто. 이렇게 해서 어떤 답이 안 나오면은 기도하고 Если нет ответа, да, вы помолитесь. 제게 필요한 진리라면 주님 Если Господь это 알맞은 때 нужно 밝혀주시옵소서 для 하고 меня 기도하고 기다려요. истина, я молюсь Богу, чтобы в свое время Бог мне открыл. Не буду ждать. 성급하게 어느 한쪽을 주장하다가 꼭 실수가 생기는 Обязательно 거거든요. ошибается, когда вот торопится, да, и настаивает на своем. 그래서 분별하는 것은 Поэтому 중요하지만 очень важно умение рассуждать, 어려운 것도 있다는 걸 인정해야 но 됩니다. также признаем, что есть немножко сложное для 그래서 понимания. 억지로 풀면은 안 되는 Не 거예요. надо сильно заставлять себя самому истолковать. 늘 그러다가 문제 생깁니다. Иначе всегда это все чревато ошибками, проблемами. 베드로후서 3장 한번 2 Петра давайте откроем, 3 глава. 15절 16절 15-16 стихи, 3 глава, 2 Петра. И долготерпение Господа нашего почитайте спасением, как и возлюбленный брат наш Павел, подам ему премудрости, написал вам, как он говорит об этом во всех посланиях, в которых есть нечто неудобовразумительное, что невежды и неутвержденные собственной своей погибели превращают, как и прочие писания. 바울도 자기가 하나님께 받은 지혜대로 너희에게 썼다, 편지를 썼다 그 말이에요. 바울 서신을 얘기하는 겁니다. Здесь говорится о посланиях Павла, да, что Павел также иногда было нечто неудобовразумительное. 그 мо든 편지에 이런 일에 관하여 말하였으되 16절에 И 16. Как невежды неутвержденных собственной сапоги превращают, как и прочие писания. 주님의 재림 얘기입니다 지금. То есть речь идет о втором пришествии Господа. 그 중에 알기 어려운 것이 들어 있으니 Поскольку есть там нечто неудобовразумительное, 읽어봅시다. 16절. понятно, еще раз 16 прочитаем. Как он говорит об этом во всех посланиях, в которых есть нечто неудобовразумительное, что невежды и неутвержденные к собственной своей погибели превращают, то есть искажают. 억지로 풀지 말라 그 То есть не надо 말이에요. заниматься насильно, вот самому вот это все истолковать. 믿음의 분량이 자라갈 때에 Но когда растет мера веры, 믿음의 분량만큼 성경을 알게 해주시고 믿음의 настолько, то 분량만큼 есть по мере веры открывается нам Писание. 머리가 아무리 좋아도 Каким ты бы ни был умным, 믿음의 분량을 넘어서서 가르쳐주지 않습니다. но Библия не учит, да, вот сверх меры твоей веры. 혼자서 성경을 읽어서 알게 되는 말씀도 있지만 Да, есть слова, которые ты понимаешь, сам читая Библию,
공동체, 교회 안에서 함께 성경을 배우고 설교를 듣고 교제하는 가운데 깨닫는 말씀도 있는 거예요. Но в сообществе людей, когда в церкви мы собираемся вместе, изучаем Писание, слушаем, да, есть слова, которые мы вместе начинаем понимать. 근데 알기 어려운 것도 덜어 있다 그랬죠. И если сказано, что есть нечто неудобовразумительное, то есть непонятное, да? 이거는 도저히 모르겠으면 이해 안 되면 그냥 놔두라고요. Если для меня это непонятно, я если отставлю пока в сторону. 구원받는데 아무 문제 없고요. Никакой проблемы не будет для получения спасения. 신앙 그거 모른다고 해서 신앙생활하는데 아무 지장 없어요. И абсолютно не будет преграды в духовной жизни от того, что я не знаю. 그래서 성급하게 결론 내리지 Не 말고 надо 기다릴 торопиться, 줄 알아야 된다는 делать 겁니다. какие-то выводы, просто уметь нужно ждать. 어찌됐든 분별하는 것이 Во 중요하다. всяком случае, важно уметь рассуждать. 고린도전서 14장 32절에요. В 32 стихе 14 главы 1 Коринфянам. 애언하는 자들의 영이 И духи 애언하는 пророческие 자들에게 제재를 받는다. послушны пророкам. 자, 그러니까 이게 무슨 말이겠어요? То есть о чем идет речь? 우리 안에는 동일한 성령의 역사가 나타나는데 У нас внутри, да, есть одно действие Святого Духа проявляется. 애언하는 자들이 애언하는 자에게 제재를 받는다. 그 말이 무슨 Что 말이겠어요? означает духи пророческие послушны пророкам? 나만 특별하게 어떤 것을 알게 해줄 리가 없다는 거예요. То есть не будет такого, чтобы Дух дал только мне вот что-то особое понять. 그런 거 없습니다. Такого нет. 내가 이해한 것을 То, что я понимаю, 동일한 성령이 также Дух Святой, один и тот же Дух Святой, 동일하게 이해하도록 돕는 거예요. дело помогает, чтобы и тот другой также понял, как я. 어떤 사람들이 얘기해요. Кто-то говорит так. 성경은 이렇게 말하면 이렇게 되고 저렇게 말하면 저렇게 된대요. Мгм. Если Библия вот так говорит, да, будет вот так. А 어떤 если, 사람은 이렇게 말하고 다른 사람은 또 다르게 말한대요. что один человек может сказать на основе одного и того же слова вот так, другой по-другому говорит. 자, 그럴 수 있습니까? Вообще это возможно? 불가능해요. Это невозможно. 동일한 성령이 Потому что один и тот же Дух Святой 동일한 말씀을 동일하게 이해하도록 똑같이 이해하도록 использует 인도하셔요. одно и то же слово и ведет так, чтобы все одинаково понимали. Так же. 뭔가 내게 어떤 걸 내가 특별히 어떤 걸 뭐 깨달았다 Вот 싶으면은요. мне кажется, что-то я особо что-то осознал, понял. 그거 꽉 붙잡지 Не 말고요. надо за это держаться крепко. 검증해야 돼, 검증. Проверять нужно. 어떻게? Каким образом? 교제 가운데서 Выставить это на общение. 내가 성경 어디를 봤더니 Вот я читал такое-то местописание. 하고 얘기를 해야죠. И обсуждать вместе. 내가 어떤 책을 봤더니 어떤 Либо- 설교를 들었더니 하면서 얘기를 해야죠. Либо какую-то книгу прочитал, какую-то проповедь послушал, да? Ну, вынести на обсуждение нужно. 내가 올바로 이해를 했다면 Если я действительно правильно понял, 동일한 성령이 다른 형제 자매들도 똑같이 알도록 인도하셨을 거예요. тогда Дух Святой поможет и таким братьям и сестрам одинаково также понять. 그래서 애언하는 자들의 영이 애언하는 사람에게 제재를 받는 것처럼 И так же, как духи пророческие послушные пророкам, 우리가 알고 믿고 살아가는 것에 대해서도 마찬가지예요. и что это касается того, то, что мы знаем, верим, как мы живем. 교제가 왜 필요해요? Для чего требуется общение? 아그릿. Чтобы были открыты мы, 몰래 감춰둔 것이 없어야 되는 거예요. чтобы не было что-то скрытое, тайно. 그냥 아는 바대로 다 이렇게 드러내놓고 얘기를 해야 그 안에서 하나님께서 바로 잡아주시고 올바른 것들을 붙잡게 하시고 인도해 주시고 하는 은혜를 경험하는 겁니다. Когда выносим на общее обсуждение, на открытое, да, тогда Бог поможет нам, чтобы мы правильно что-то поняли. 뭐 ведет 예를 들어서 нас. 하나님이 저만 특별하게 알게 하는 어떤 말씀이 있겠습니까? Неужели у меня будет какое-то особое слово, которое Бог только мне дал, мне открыл? 없어요. Такого нет. 내가 이해하는 바를 Вот то, что я понял, 다른 그리스도인들도 и другие 한 성령이 христиане 동일하게 이해하도록 하는 거예요. будут понимать, поскольку один и тот же Дух Святой помогает, 그러니까 ведет нас. 성경 말씀이 귀에 걸면 귀걸이고 코에 걸면 코걸이라고 생각하면 큰일 납니다. И поэтому будет беда, если думать, что слово из Библии, если повесили на уши, это лапша. В таком духе, пастор. 유사는 전달됐죠. Ну да, и вроде поняли они. 자, А если 그래서 на нос повесили, тоже что-то своеобразное что-то. 아니 귀걸이는 귀걸이고 코걸이는 코걸인 거지. Потому что если на нос повесили, это будет с серьгой в носу, а если на уши, это будет тоже с серьгой. Слово Божие. 자, 어찌됐든 그래서 하나님의 말씀은 뜻이 분명해요.
Но Слово Божие, оно несет четкий смысл, содержание. 이해되셨죠? Поняли, да? 다만 다른 것이 뭘까요? А вот что же является другим? 말씀이 다른 것이 아니고 Это не слово является 말씀을 другим. 통한 그 말씀의 뜻이 다른 게 아니에요. Это не значит, что смысл слова другое. 그거를 내 삶에 적용을 할 때에 Другой, да? Это единственное, когда я уже в своей жизни это применяю, 적용하는 방법이 다를 뿐이에요. способ 범위가 다를 뿐이에요. применения, вот, диапазон использования будет другим. 서로 사랑하라 그랬어요. А здесь сказано, любите друг друга. 그거는 누구나 다 똑같이 무슨 말인지 알잖아요. Все понимают, да, 그게 что, 뭐 что это 설명이 뭐가 означает. 필요하겠어요. 서로 사랑하라. Любить друг друга, там нечего объяснять дальше. 어떤 말씀들은 설명 필요도 없어요. Есть 사실은. слова, которые вообще не нуждаются в пояснении, на самом 그걸 деле. 서로 사랑하라는 말 모르는 분 계십니까 혹시? Может, кто-то из вас не понимает, что означает любите друг друга, 자, 근데 но... 이거를 내 삶에 적용을 합시다. А теперь давайте попробуем применить это в своей жизни. 제가 Например, я 여기 지마를 사랑하는 것하고 буду любить как Диму, да, 여기 단이를 사랑하는 либо 것하고 любить Данила. 사랑하는 건 맞는데 То, действительно, я их люблю, это 그 верно. 사랑하는 정도나 깊이가 같겠어요, Но все равно, 다르겠어요? как вы думаете, вот степень и глубина любви будет одинаковой, либо отличаться от каждому? 같을 수가 없지요. Не может быть одинаковой. 그건 적용이에요. 개인에 따라서 Значит, 적용하는 всё 게 зависит от 달라지는 того, 거예요. значит, как я все это применю к каждому человеку. 평소에 어떤 관계이냐 То есть какие отношения у меня в обыденной жизни с ними, 뭐 그런 것들도 영향을 받는 거고 вот это тоже берется в учет. 그 개인의 인품에 대해서도 영향을 받는 거고 Это даже то есть 자, 그러니까 личность человека тоже оказывает влияние. 성경을 해석할 때는 그거는요 다 동일한 뜻으로 해석이 됩니다. 동일한 뜻으로. И когда мы толкуем Библию, да, у нас мы все должны толковать одинаково. 근데 그거를 Один и тот же смысл 개인에게 должен быть. 적용할 때 믿음의 분량과 형편과 상황이 달라서 И 달리 действие 적용할 수 있다는 얘기예요. можно по-разному это применить каждому человеку в зависимости от его роста веры, меры веры, 자, 어찌됐든 характера. 교회에서는 분별이 필요하고 Во всяком случае, в церкви требуется рассуждение, умение. 가장 쉬운 방법, 내가 옳은지 알 수 있는 가장 쉬운 방법은요. Самый легкий способ, как понять, что я прав или нет, 교회 가운데서 это когда в церкви 말하는 거예요. 열어서 말하는 я это 거예요. открыто обсуждаю, проговариваю. 그러면 하나님이요 무엇이 옳은지 깨닫게 하시고 인도해 가셔요. И Бог поможет, да, вот что такое, что правильно или нет, и будет вести меня. 근데 우리는 보통 세상에서 Но мы обычно в этом мире 자기 생각대로 사는데 아주 길들여져 있기 очень 때문에 привыкли к тому, чтобы жить как ты считаешь нужно. 자기가 생각하는 거 그냥 옳다고 그대로 네. 그런 교회 안에 열지 않아요. И считаем, что это правильно, буду делать так, как я думаю, и в церкви это не обсуждаю. 그러니까 교정이 되질 않는 거, 교정, И поэтому 바로 잡혀지질 Вот 않는 нет 거예요. фиксации, да, то есть нет, правильно не исправляется. Ну, 자, 그래서 그런 교회 생활에서 이제 이런 것들을 좀 조심하고. в этом плане давайте в церкви будем 자, осторожны, 그럼 고린도전서 внимательны. 14장 한번 봐보세요. 14 глава, 14장. 1 Коринфянам, 14절하고 15절 봐보세요. 14-15 стихи. 14-15. Ибо когда я молюсь на незнакомом языке, то хотя дух мой и молится, но ум мой остается без плода. Что же делать? Стану ли молиться духом, стану молиться и умом. Буду петь духом, буду петь и умом. 자, 많은 사람들이 Вот многие люди 마음하고 영을 같은 거로 생각을 해요. считают, что душа и дух это одно и то же. 아니, 그런가요? Мама. Или 마음과 сердце 영을 и душа. То есть душа, 그런데 но 마음과 영은 비슷한 면이 있지만 да, есть что-то вот схожее между душой и духом, 다르다는 걸 알 수 но 있어요. мы можем узнать, что все же они отличаются. 그래서 есть 여기 보면 различия. 여기 분명히 영이라고 했고 Вот здесь, смотрите, есть слово употребляется дух, 그다음에 마음은 뭘로 번역돼 то есть у 있어요? нас ум, да, вот он переведено. 이게 뭐라고 Но 흔히 ум 러시아 мой 말로 остается серце 그러죠. без плода. серце. Ну, про это обычно говорят, что это душа или сердце наше. 자, 그래서 지금 요 세르제를 얘기하는 겁니다. Давайте здесь будем под умом воспринимать, что это речь идет о сердце. 그래서 영혼과 이 마음이
같은 것이 아니라는 거 비슷한 점은 있지만은 이거 한 Что-то 가지 общее есть, 구별합시다. давайте хотя бы здесь различать, да, что такое дух и ум или сердце наше. 만약에 같은 거라면 이렇게 말을 할 수가 Если 없잖아요. бы они были бы схожи, так вряд ли бы читается в стихе, так бы сказано было. 자, 그러면은 이제 хорошо. 교회 안에서는 모든 것을 덕을 세우기 위해서 하는데 Итак, если все в церкви делается в назидании, 모든 것을 알맞게 하고 질서 가운데서 해야 됩니다. но все нужно делать так благопристойно или как чинно, да, было сказано. 예, 이걸 다른 말로 하면은 모든 것을 사랑으로 행하는 거예요. Другими словами, все делается с любовью. 그러면 이제 이거 구별합시다. Давайте теперь следующее уметь различать. 구원받은 지 얼마 되지 않은 사람들이 뭘 조심해야 되느냐? Вот те люди, которые совсем недавно получили спасение, в чем они должны быть осторожны? 구원받은 지 오래된 사람은 또 뭘 조심해야 Либо те 되느냐? уже ветераны, получившие спасение давно, они в 실제로 чем 이런 것들을 좀 체크를 해봐야 должны быть 됩니다. осторожны. Это практически нужно проверить каждый. 구원받은 즉시 Как только получаешь спасение, 죄성이 사라져 버렸다고 여기는 거 있잖아요. когда воспринимаешь, да, как будто твоя греховная натура исчезла, 자, 맞아요, это 틀려요? правильно вот так воспринимать? Как только получил спасение. 우리의 범죄를 용서하셨어요. Бог же простил наши согрешения, грехи наши. 그런데 우리의 죄성은 그대로 남겨져 Но 있습니다. греховная натура как есть, так и осталась. 그러니까 그리스도인은 범죄의 가능성이 있는 거예요. Поэтому у христиан есть вероятность согрешить. 그래서 죄를 짓지 말라, 범죄하지 말라 Поэтому 이렇게 и 얘기한 сказано, 겁니다. не согрешайте, не грешите. 그래서 죄성이 사라졌다고 생각하니까 구원 의심이 올라올 수도 있어요. И когда человек думает, да, что вот эта греховная натура исчезла, и от этого возникают всякие сомнения, спасен или нет. 죄성이 없으니까 Спасен или нет. Если нет этой греховной натуры, 내가 하는 것은 다 이제 значит все, что я 거룩해야 делаю, 되잖아요. должно быть святым. 근데 내 마음속에서 나쁜 생각이 또 А тут 올라오잖아요. плохие мысли возникают в душе. 그러니까 구원 의심해 버리는 И 거예요. человек начинает сомневаться в своем спасении. 죄성은요 Не греховная натура, 부활의 몸을 입을 때 없어지는 겁니다. она исчезает, когда мы облечемся в воскресенье, 그래서 воскресшее 이 тело. 땅에 사는 동안에는 Но пока живем в этом мире, 죄의 권세와 싸우는 거예요. идет просто сражение с этой властью греха. 이것이 성화라고 하고 И здесь мы говорим о процессе освящения, 거룩을 추구하고 사는 생활을 얘기하는 겁니다. когда человек живет, стараясь стремиться к святости. 아무리 신앙이 좋아도 Какая бы ни была прекрасна вера, 이 땅에 있는 동안에 완전한 거룩에 우리는 이르지 но все равно, 못합니다. пока живем на этой земле, мы не достигнем совершенного святости. Да? 그렇지만은 점점 거룩해지는 건 Но 맞습니다. постепенно, тем не менее, мы постепенно освящаемся. 다른 말로 하면 점점 더 예수 그리스도를 닮아가는 게 맞다 그 Но 말이에요. другими словами, это правда, что мы все больше подражаем Христу. 그래서 구원을 받은 사람은 Поэтому получивший спасение человек, 그 구원의 신앙이 자라가야 된다는 사실을 알아야 돼. он 자라가야 должен знать 된다. о том факте, что его вера должна расти. 자, 베드로전서 2장. 1 Петра, 2 глава. 베드로전서 2장 1절 2절입니다. 1 Петра, 2 глава, 1-2 стихи. Итак, отложив всякую злобу и всякое коварство, и лицемерие, и зависть, и всякое злословие, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. 갓 구원받은 사람은 То есть, как человек буквально недавно получил спасение, 먼저 прежде всего, 자기 생활을 정리해야 돼요. он должен упорядочить свою жизнь. 자기 삶에 있는 버릴 것들이 무엇인가? От чего должен уже отказаться в своей жизни, от каких привычек там. 신앙 생활을 하는데 장애가 되는 것들을 빨리 발견을 하고 어떤 습관이라든가 노임이라든가 이런 것들을 당장 정리해야 됩니다. Нужно быстро, да, обнаружить всякие преграды для твоей духовной жизни, да, вот всякие привычки плохие, да, тоже нужно определиться с ними. 이거요 избавиться. 그냥 그대로 내버려두고 신앙생활 하면은 Если все это оставить и жить духовной жизнью, 교회 오면은 그리스도인이고 교회 밖에서는 получится. 세상 사람 됩니다. придет в церковь, он христианин, а вне церкви уже мирской человек. 이렇게 돼 버려요. Вот так получится. 하나님이 기뻐하시지 않습니다. Это не угодно Богу. 에스겔 В 16장에 16 главе книги Иезекииль 너의 태어난 것을 말할진대
이스라엘 사람들에게 про израильтян сказано. 너의 태어난 것을 Вы 말하는데 говорите о рождении своем. 너희가 태어나가지고 배꼽줄도 자르지 아니하고 Но вот и родились, вы даже не вот эту пуповину не разрезали. 자, 이거 중요하죠. Это очень важно. 배꼽줄을 자른다 무슨 Что 말이에요? означает отрезать пуповину? 자, 어머니 뱃속에서는 То есть в чреве матери 그 어머니하고 연결된 плод связывался с мамой 태를 через 뭐예요? пуповину. 통해서 먹고 영양분을 Получал 공급받잖아요. питательные вещества через пуповину. 근데 Он 출생하면은요. уже рождается. 이제 공급받는 방식이 То 달라요. есть вот эти питательные вещества он уже по-другому получает. Да? 그 탯줄 끊어버려야 돼요. Нужно обязательно отрезать эту 이제 코로 пуповину. 숨 쉬고 입으로 먹어야 Да, чтобы 되잖아요. дышал носом, кушал через ротик. 생존의 방법이 달라져 버린 То 거예요. есть вот 생존의 этот 방법. способ существования, да, то есть уже отличается. 그 구원을 받으면 즉시 Поэтому, как только получает спасение, тут же 자기 생활을 딱 돌아보고 оглядывается на свою жизнь. 죄와 관계되는 것들 다 Все, 끊어야 что 되고 связано с грехом, он должен от этого избавиться. 신앙생활 잘 못하게 하는 어떤 습관들 다 끊어야 되고 Ближе привычки его, они будут не мешать духовной жизни. 인간관계 Избавляюсь. 정리하세요. И 인간관계. особенно нужно поработать с человеческими 사람들이요 взаимоотношениями. 구원받았다고 하는 인간관계를 정리를 안 하는 거예요. Почему-то люди говорят, что получили спасение, но насчет человеческих взаимоотношений там ничего не меняется. 그러니까 나중에 결국 끌려다녀요. И в итоге та сторона мирская будет вести тебя за тобой. 내가 за собой. 교회 다녔어요. Вот я ходил в церковь, 구원 못 받았어요. но не получил спасения. 저희 만나서 еще. 구원 받았어요. И вот встретившись с нами, 그러면 он спасенный 뭘 уже. 잘라야 돼요? От чего должен 그 избавиться? 배꼽줄 잘라야 Вот эту 돼요. пуповину должен отрезать. 생명을 주지 못한 이 교회 다스비 다냐예요. Сказать до свидания вот той 이제 церкви, которая 바뀌었어요. так и не дала мне 복음을 жизнь. 전했던 이 교회 생명 없게 한 이 그냥 교회 속에 поменялось. 붙는 거거든요. Я прилепляю к церкви, которая дала мне эту жизнь. 이게 첫 번째예요. Это первое условие. 그 다음에 어떤 모임이든 친구든 И затем, что касается каких-то собраний, 친구들, друзей, 친구들도 также и друзья. 나를 어떤 쾌락으로 이끈다거나 Они ведут меня к какому-то сладострастию, как тут написано. 뭐 그런 친구들이 있을 수 있잖아요. Развлечению. Бывают такие друзья. 신앙에 장애가 되는 친구들 다 잘라내야 Все 돼요. меняет это, мешает мне духовной жизни. 어떤 Я избавляюсь. 모임들 있잖아요. 또 세상의 Собрания, 모임들. мирские собрания. есть. 근데 이것도 마찬가지예요. Это то же 다 самое. 끊어야 돼요. Нужно от всего избавляться. 다 끊어야 Отрезать. 됩니다. Просто отрезать. 전도한다고 그 속에 있어요? 안 돼요? 전도 안 돼요? 미안하지만. Не нахожусь там, чтобы благовествовать. Не получается с благовестием. 왜 하나님이 Извините, конечно. 순서가 있는 거예요. Потому 순서가. что все же у Бога есть порядок. 그래서 그리스도인은요. Поэтому христиане, 달리기 선수가 어떻게 해요? вот когда спортсмены, которые бегают, что они делают? 몸을 가볍게 해요. Они облегчают свое тело, как можно меньше одежды. 딱 주님 말씀대로 살기에 아주 합당하게 만들어야 돼요. То есть нужно сделать все достойным для того, чтобы жить только по слову 불필요한 Божьему. 인간 관계는 다 Не 끊어요. нужно человеческие взаимоотношения, отрезайте все это. 그래도 전도할 사람은 있으니까 Но все равно найдется человек, кому вам придется благовествовать. 가족이 아닌 한은 다 끊어야 되는 겁니다. Поэтому, если это не члены 근데 семьи, 이걸 안 해요. от всего избавляйтесь, но мы этим не хотим этого делать. 안 하니까 섞여가지고 사는 거예요. Поэтому 계속해서. живем смешанной жизнью 왜? постоянно. 결국은 почему? 가나안 사람들 쫓아내라고 했더니 그 사람들하고 같이 섞여서 하니까 어떻게 돼? 가나안 풍속대로 사는 거예요. Получается, нужно было избавиться от 7 племен, да, ханаанских, но они не избавились от них всех, жили вместе с ними и жили смешанной жизнью. 아무리 친한 친구도요. Ну, каким бы ни был близкий друг, 나를 세상으로 자꾸 끌고 가거나 если он ведет меня постоянно в этот мир, 끊어야지요. все, отрезаете взаимоотношения. 전도할 가능성이 있는 사람 놔두고 다 끊어요. А за исключением тех людей, которым действительно я могу благовествовать потом. 너무 잔인합니까? Может быть, слишком жестоко, я говорю, жестко. 근데 그런 것들을 잘해야 Но 돼요. в этом плане мы должны хорошо все упорядочить. 그런 걸 안 하니까 Не делаем этого из-за этого. 문제가 생기는 Проблемы 거예요. возникают. 여기도 보세요. Вот смотрите здесь. 버리고가 먼저 버리고. Сначала нужно отложить. 그 다음에 Затем 순전하고 신령한 젖을 사모하라 이렇게 돼 возлюбите 있잖아요. чисто словесное молоко. 갓 구원받은 사람은 여기서부터 철저해야 됩니다. Новорожден в духовном плане, вот в этом плане даже четко установить. всё. 레위기 11장에 В 11 главе книги Левит. 어떤 것이 정한 Что же 짐승입니까? 먹을 수 является 있는? чистым животным для употребления 자, пищи? 보세요. 굽이 Это 갈라지고 копыта раздвоены. 그 다음에 И на 되새김질이에요. копытах разрез и жует жвачка. 자, 굽이 갈라지고가 Вот 먼저입니다. на первом месте это чтобы копыта были раздвоены. 세상과 악한 친구들과 С друзьями,
잘못된 습관과 плохими, 정확하게 구별돼야 плохими 돼요. привычками. Четко мы должны отличать уже себя, да, то есть 요걸 отделить. 이걸 안 하니까 문제가 생겨버리는 거예요. Проблема в чем? 섞여버리는 Потому 거예요. что мы этого не делаем, все 그 смешиваемся. 다음에 되새김질이거든요. А затем уже идет жевание жвачки. 말씀만 무조건 보는 게 아니에요, 여러분. Но это, 신앙생활은. видите, это не значит, что непременно только прилепиться 여기 к слову. 동사 조심하세요. Обратите внимание на глагол. 버리고 사모하라요. отложив 버리고 사모하라. всякую злобу, да, а 그러니까 потом уже возлюбите. 성경을 1000번 읽었다고 칩시다. Хорошо, представим, 1000 раз человек прочитал Библию. 근데 버리고가 없으면 Но если у него нет вот это слово «отложив», 그 혼합에 все, 불과해요. тогда он все смешался. 여전히 주님 자녀답게 살지 못하는 거예요, Все 그게. так же он не может жить достойным дитям Божиим. 그래서 여기 보면은 이렇게 поэтому- 했을 때 И когда все это происходит, 구원에 이르도록 자라게 한다 그랬어요. 2절에 во втором стихе, дабы от него возрасти вам ко спасению. 이건 생활 가운데서 이루어지는 구원이에요. Это спасение, конечно, уже в жизни. Мы поддержим это спасение. 그리고 3절에 딱 못을 И в 박았습니다. третьем стихе просто гвоздь забивается. 너희가 주의 인자하심을 맛보았으면 그리하라. Ибо вы вкусили, что благ Господь. 뭐냐면 너 구원 받은 게 사실이라면 То есть, если действительно ты получил 너 спасение, 이렇게 하라 그 말이에요. значит так и делай. 이거는 명령입니다. Это просто повеление. 여기서부터 안 되면은 Приказ. 신앙생활은 안 되는 거예요. То есть, если здесь будем буксовать, все, 맞아. духовная жизнь не пойдет. 술 끊는 거를 담배 끊는 거를 막 단번에 끊기가 어려우니까 나는 천천히 끊겠습니다. А когда привязывают все это, да, вот это только с тем, что бросить пить, бросить курить, мне тяжело все это сразу, я 그 буду 사람 못 понемножку. 끊습니다. Если понемножку, так в итоге он так и не бросит. Это 왜 그런 줄 привычка. 아세요? Знаете почему? 천천히 끊겠습니다. 담배 피는 술을 줄이겠습니다. 계속해서 나 유혹 받겠다 그 А 말이거든요. когда он говорит, что я буду постоянно, постепенно сокращать количество, это означает, что я буду постоянно под искушением. 그건 불신이에요, Это 불신. неверие просто. 단번에 버렸을 때에 Нужно просто за раз все это отбросить. 교회를 통해서 하나님이 내게 능력을 공급하신다는 걸 안 믿기 때문에 그러는 거거든요. Да, иначе вот я почему не бросаю, потому что я не верю, что в церкви есть Бог, который все же мне поможет, подкрепит меня. 죄가 발견이 되면 죄를 깨닫게 Как 되면은요 только обнаруживается грех, 즉시 버리고 자백해야 Ну, 자백하고 тут 즉시 же. 버려야 돼요. больше не грешить, 뭐 그게 исповедоваться. 뭔 좋은 거라고 조금 더 붙잡고 있다가 От того, что это не это еще хорошее, я буду еще придерживаться этого. 그러면 점점 부패가 심해지는 И 거예요. постепенно, наоборот, вот это вот как бы падение будет все сильнее. 뭐든지 단칼에 베야 됩니다. Просто 여러분. нужно один взмахом ножа все это делать. 그것이 신앙생활하는 태도, 하나님 앞에서 올바른 Это будет 태도예요. правильное отношение перед Богом в церкви. 그래서 육체의 정욕을 제어해야 된다고 얘기를 했고, Написано, что нужно избавляться от вожделений плоти. 그다음에 우리가 세례를 받는 것도 И 마찬가지예요. то же самое крещение, вопрос 베드로- крещения. 베드로전서 1 Петра 2장 11절에 보면은요. 2:11. Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу. 자, 육체의 정욕을 제어하라 그랬죠. Написано удаляться от плотских похотей. 여기 육체의 정욕이 뭐예요? А что это означает? Удаляться? 육신, 죄의 본성이에요. Это просто наша человеческая натура, плоть наша. 죄, 이거 죄입니다. 우리 안에 있는 죄. Вот этот грех, который сидит в нас. 이것이 아주 세게 활동할 테니까 너 요거 통제 잘해야 된다 그 말이잖아요. Имеется в виду, что они могут активизироваться, поэтому ты должен уметь хорошо контролировать это. 3장 21절. 3:21. Так и нас ныне, подобно всему образу крещения, не плоской, не чистоты, а мытия, но обещание Богу доброй совести, спасает воскресением Иисуса Христа. 육체의 더러운 것을 제하여 버리지 않았다. 죄성이 그대로 남아있다 그 말이잖아요. То есть не избавились от плотской нечистоты, да, поэтому плоть так и осталась. 그런데 거듭난 사람에게는 양심이 더 새로워지거든요. Но у рожденных свыше людей вот эта совесть, она наоборот обновляется. 그래서 선한 양심이 되는 겁니다. И 선한 эта совесть 양심. становится доброй. 선한 양심이 하나님을 찾아가는 것이다 그랬어요. И именно добрая совесть, она всегда обращается к Богу. 그래서 구원받으면 적이 세 가지가 생기는데 После получения спасения 3 врага появляются. 세상이 있고요. Этот мир, 세상은 나를 끊임없이 끌어가려고 мир 해요. без конца хочет потянуть меня за собой. 그다음에 마귀가 있고요. Дьявол есть сатана. 그다음에 И 내
내 육신이 и моя 있어요. плоть есть. 문제는 Вот 이런 они, 거예요. три врага. Проблема в следующем. 다른 그 마귀와 세상은 내 몸 밖에 있는데 Если мир и этот дьявол, они вне моей плоти, да? 어떤 것이 더 위험하겠어요? А что же представляет большую опасность для меня? 셋 다 위험하지만 Конечно, все три представляют опасность, 내 안에 있는 но 육신이 훨씬 더 плоть 위험해요. во мне, она намного 수시로 나를 больше, 공격하기 때문에 больше 나를 опасна, 죄의 법으로 끌어가려고 하기 потому что во всякое 때문에요. время искушает меня, все время подвигает меня, чтобы грешить. 뭐, 이름이 정확히 생각이 안 나는데 옛날 전쟁할 때 한니발 전쟁할 때 카르타고 전쟁할 때 그 말 나무로 된 말 속에 군사들 넣어가지고 저쪽 Вот 섬에다 это Троя, да. 네, 트로이의 목마 Помните, троянский конь был? 마치 그런 것 같아요. Вот схоже с этим. 제가 우리 안에 Вот 있다고요. грех, он внутри нас сидит, понимаете, как тот 언제든지 троянский конь деревянный. 기회를 타서 То есть, 나옵니다. как только есть шанс, это срабатывает тут же. 근데 왜 이거를 남겨뒀느냐? Но почему это все оставлено? 하나님의 사랑과 은혜를 더 Чтобы 깨닫도록 мы 하기 еще 위해서요. больше осознали величие Божьей любви, 그래서 Его благодати. 나 같은 죄인을 Что 구원해 меня, 주셨다는 такого 그 грешника, 구원의 은혜가 점점 더 Бог 커지고 спас. 깊어지는 И эта 겁니다. благодать спасения, она все растет, становится 자기 안에서 глубже. 끊임없이 죄가 적극적으로 활동하고 있다는 것을 깨닫기 때문에 Потому 그런 что 거예요. человек осознает, что вот эта греховная сущность, она не сидит на месте, она активизируется постоянно и 그리고 действует. 예수님이 죽기까지 우리를 사랑했잖아요. И Иисус, тем более, до смерти своей возлюбил нас. 우리도 주님을 죽기까지 사랑하는 것을 보기 원하시는 И 거예요. Бог желает увидеть нас, насколько мы также, да, до смерти можем возлюбить Господа. 그 다음에 죄와 싸워서 이기는 사람에게 И человеку, который победил все же в борьбе с грехом, 영광과 상급을 주기 위해서입니다. чтобы дать вот эту награду и славу. 자, 밖에서 들어온 죄는요. Грех, который извне входит в нас, 교제 가운데서 얼마든지 끊어질 수 있어요. во время общения сколько угодно мы можем избавиться от нее. 근데 자기 안에서 본성 속에서 나온 Но 죄는요. вот грех, который исходит внутри меня, да, то есть из-за этой греховной натуры, 이건 없어지지가 않아요. он не исчезает. 이건 없어지지 От 않습니다. него не избавишься. 그러니까 사도 바울이 Поэтому Павел говорил, 자기를 쳐서 복종을 시킨다. порабощает себя, усмиряет. То есть 나는 бьет себя. 날마다 죽는다. И каждый день он умирает. 자기의 죄성을 통제한다 그 То есть он 말이에요. контролирует как раз свою греховность. 그러니까 하나님이 아들이 되는 것하고 하나님 아들답게 사는 것은 성격이 То 다릅니다. есть совершенно по характеру отличается стать сыном Божьим, да, и жить как бы подобно тому, уподобляться. 그래서 죄성이 없어진 걸로 착각할 수 있다. То есть человек может подпасть иллюзии, что он может избавиться от греховности. 유감스럽지만 그렇게 잘못 가르치는 사람들도 늘 있습니다. Но, к 교회 역사 сожалению, 속에서. всегда в истории церкви были люди, которые так и учили. 근데 그리 끌려가는 거예요. И человек идет за этим учением. 자, 그 다음에 Затем, 당장 성장할 것이라고 기대를 하는 거예요. или ожидая, что тут же пойдет рост веры. 당장 성장하는 일은 Но 없습니다. такого тоже не бывает. Что 아주 간단해요. И очень просто. 아이가 오늘 태어났는데 Ребенок сегодня родился, 내일 직장 생활합니까? завтра что на 내일 돈 работу 법니까? пойдет зарабатывать деньги завтра. 그런 일 없잖아요. Такого нет. 아이가 태어났으면 Если родился ребенок, 가정의 보호, 어머니의 보호를 обязательно должен 받고 находиться под заботой мамы, семьи. 걸음 기어가는 것, Сначала 걸음마, ползает, переворачивается, 걸어가는 ползает, 것, ходит, 달려가는 것, потом бегает. 다 그 То есть 과정이 везде есть 있는 거예요. процессы. Да? 그러니까요, Поэтому 내가 갓 구원 받았는데 вот я только что получил спасение, 성경 바로 그냥 즉시 100번 읽어버리고요. и я тут же 100 раз перечитаю Библию, 좋은 책도 한 100번 хорошую 읽어버리고요. литературу, 100 книг перечитаю. 신앙 성장했을까요? 안 Что, как вы 했을까요? думаете, таким образом у меня вера выросла? 아니요. Нет, 하나도 성장 안 했어요. абсолютно не выросла. Совсем. 그거 성장 아닙니다. Это не рост. 입으로 막 이런저런 얘기 백날 해봤자 그거 성장 아니에요. 100 дней будут говорить там словами, да, но это не рост. 너희는 여호와의 말씀을 맛보아 А 알지어다. там же написано, вкусите и познайте Слово Господа. 실제로 말씀이 реально. 삶 속에서 하나씩 둘씩 믿음의 분량에 따라서 경험이 되는 거예요. То есть это когда реально, в зависимости от меры роста веры нашей, да, когда мы испытываем это Слово в своей жизни, 그래서 Вот это 반드시 시간이 필요해요. 시간. непременно мы должны
пережить. Для 신앙이 этого 성장하는 требуется, 데는 반드시 시간이 필요하다. и обязательно требуется время для роста веры. 왜 흰머리 앞에서 일어서라 Почему 그랬을까? сказано, что стойте перед сединой? 교회에서 왜 부모 자식이 있고 위 почему? 아래가 왜 И 있겠어요? почему есть такая иерархия? Родители, дети, начальство и 먼저 подчиненные. 구원받은 사람이 있고 왜 Да? 갓 구원받은 사람이 있겠냐고요? Почему это отличается? Те, которые давно получили спасение, или только что получившие спасение? 자기가 구원받은 지 오래됐으면 Если ты давно уже получил спасение, 그만큼 신앙이 자랐어야 되는 거예요. настолько у тебя должна вырасти вера. 자라지 못했으면 그건 А 기형입니다. если 기형. этого нет, тогда ты, извините, инвалид. 어찌됐든 당장 성장은 없으니까 Но поскольку нет тут же роста веры, 교회 안에서 일을 시킬 때도 일을 직분을 맡길 때도 и 마찬가지예요. поэтому, когда идет распределение служений в церкви, то же самое. 우리도 마찬가지예요. Мы же так же и 한 делаем. 사람 구원받으면 Кто-то получает спасение, 나도 뭔가 주님께 드리고 и 싶어요. у этого человека появляется желание что-то 그러니까 вот дать, 봉사하고 посвятить. 싶어요. 봉사. Хочет послужить Богу. 뭐 이거 하겠다, 저거 Он 하겠다. говорит, я это хочу, то хочу. 저는 딱 답이 정해져 У меня 있어요. уже четкий есть ответ. 지금은 Сейчас 봉사할 때가 아니고 не время для служения. 그냥 말씀을 пока 부지런히 что 듣고 배우세요. То есть непрерывно, регулярно слушайте слово, учитесь. 어느 정도 자라야 무슨 봉사도 Да? 할 거 아니에요. Уже даже все же вырасти, чтобы вам поручить служение. 갓 태어난 사람에게 무슨 일을 Какому 시키겠어요? новорожденному мог дать работу? 그래서 누가 тоже? 구원받으면은요, Поэтому, если кто-то получает 여러분 спасение, 봉사로 초대하지 마세요. не 봉사로. приглашайте его сразу на служение. какое-то. 봉사로 초대하면 틀립니다. Это будет неправильно. 봉사할 힘이 У 없어요. него нет еще силы для 그러면 служения. 곧 그 사람 넘어집니다. Этот человек может уже 그래서 упасть. 그냥 교회 가운데 Просто пусть 나오시고 ходит в церковь, 교제 참석하고 나ходится, 말씀 듣고 собраниях 이런 일을 участвует, 꾸준히 해야 되는 거예요. 그것이 слушает 마치 слово. 젖을 먹는 것하고 똑같은 Вот это 겁니다. будет непрестанно, то, что от него требуется, да, это равносильно тому, что он питается грудным молоком. 그래서 당장 성장하려는 기대하지 Не 마시라. будем ожидать тут же роста, как только 각 получил. 구원받은 사람이 뭐라고 спасение. 간증해도 그 사람이 대단히 신령해 보이지만 미안하지만 신령하지 않습니다. Если получивший спасение, да, тут же начинает свидетельствовать, и кажется, что там что-то духовное уже есть. Нет, еще нет этой духовности. 어떤 사람들은요, Есть такие люди. 그 사람 구원받고요, 성경을 얼마나 열심히 읽는데요. Вы бы видели, как после получения спасения он усердно читает 벌써 Библию. 1년도 안 됐는데 막 4번, 5번 Еще года не 읽었어요. прошло, 4-5 раз перечитал. 성경 읽는 거 좋아요. Это хорошо, что читает, 근데 그게 но 신앙의 성장은 Это 아니라는 не 걸 아셔야 является 됩니다. ростом веры. 그걸 마치 показателем. 신앙이 성장한 걸로 착각하면 큰일 납니다. Поэтому ни в коем случае нельзя думать, что вот у него выросла вера. 그거 아니에요. Ни в коем... Нет. 그래서 Поэтому 우리도 시간이 нам 필요해요. требуется время во всем. 갓 구원받은 사람도 시간이 필요합니다. Особенно тем, которые недавно получили спасение. 그 다음에 연약하니까 젖을 먹어야 되거든요. И 젖을. поскольку они еще слабенькие, нужно питаться молоком. 근데 그릇된 교훈에 희생돼 버릴 수가 Но 있어요. ты можешь стать жертвой неправильного, ложного учения. 뭐 갈라디아서 2장 20절 Вот 한번 Галатам 보세요. 2:20. 갈라디아서 2장 20절 같이 Читаем 읽어봅시다. 20 стих. И уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу по плоти, то живу верою в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. 여기 보시면 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다. 맞지요? 아닌데 그거 없어요. 갈라디아서 2장 20절. 2:20 Галатам. И уже не я живу, но живет во мне Христос. А где там сораспят со Христом? Где это там? 없습니까? Ну, 어떻게 ничего нет. 시작합니까? Ну, уже не я живу, но живет. 19절이지. 아, 그건 19절에 있어요. 저는 20절에 있어서. 그 다음 절부터 А, 읽어봅시다. это на 그럼. корейском начинать. Читаем. 그런즉 19. 이제는 내가 산 것이 아니라 Я сораспялся Христу. Достаточно. Мы уже прочитали 20 стих. 네, 읽어봅시다. 20절. Еще раз читаем. 20. И уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божия, возлюбивший меня и предавший себя за меня. 내 안에 이제는 내가 산 것이 아니고 내 안에 그리스도께서 사신다 그랬죠. Уже не я живу, но живет Христос во мне. 자, 구원받은 사람 안에는 그리스도께서 삽니다. То есть в спасенном человеке действительно живет Христос. 근데 더 읽어봐야 돼요. Но нужно еще дальше читать. 나는요. А что я?
나도 살고 있어요. 나도. И я живу еще. 나도 살고 있고 그리스도도 살고 있습니다. И я живу, и Христос живет. 그리스도만 사는 거 Не 아니에요. думайте, что только 성경을 Христос. 끝까지 읽어봐야 До 돼요. конца нужно всегда читать. 그런즉 이제는 내가 산 것이 아니고 내 안에 그리스도께서 사신 것이라 그랬죠. И уже не я живу, но живет во мне Христос. 그러니까 이것만 보고 그리스도만 산다고 얘기를 하면 안 돼요. 내가 하는 건 다 주님이 하는 거라는 식으로 이렇게 얘기하면 틀린 То есть 말입니다. читают это и думают, видите, уже Христос только живет во мне, что не я делаю, а Христос будет все за 그거 меня 아니에요. делать. 그 다음 절에 뭐라고 돼 Неправильное 있어요? 그 다음에 뭐라고 돼 рассуждение. 있어요? Дальше что написано? 내가 육체 가운데 사는 것은 Но что ныне живу во плоти, 자, 그리스도만 살아요, 나도 살아요. теперь что означает? Что только Христос живет, либо и я живу все 나도 же. 같이 살고 И 있어요. я 나도 вместе со 같이. Христом живу. 그래서 Поэтому 신앙생활은 духовная жизнь это 주님과 동행을 하는데 мы ходим вместе с Господом, 주님이 앞서고 только Христос впереди меня, 나는 а я 뒤따르면서 순종하고 사는 거예요. следую за Ним, послушаний. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 그리스도만 산다 이렇게 가르치면 틀리는 말이 Неправильное 되는 учение, 겁니다. когда говорит, что только Христос живет в тебе. 근데 처음에 그렇게 가르치는 거 들으면은요, 그게 그렇게 вначале, 느껴진다니까요. когда 그렇게 ты 이해가 된다니까요. 그 말 Слушаешь такое 아닙니다, 이거. учение, кажется, действительно правильно, но ведь на самом деле это не то. 자, 그래서 그 다음에 내가 하는 것하고 주님이 하는 것을 자꾸 구별을 해요. И всегда мы стараемся различать то, что я делаю, и что Христос во мне делает. 너무 세밀하게 구별하면 혼란이 생깁니다. То есть, если вот детально что-то различать, да, всегда может упасть в какой-то хаос. 어떤 사람은요, Кто-то говорит, 이거 영이냐, это вот дух 이거 работает, 혼이냐, либо душа, 이거 육이냐, это плоть. 그런 거 좀 따지지 좀 마세요. Так хочется, чтобы больше не разделяли все это. 여러분 오늘 Вот 여러분 영이 오셨습니까? Ваш дух сегодня пришел 몸이 сюда, либо 오셨습니까? плоть ваша пришла. 뭐가 왔어요? Что же пришло сегодня? 몸이 왔다는 말 속에는 Когда говорит, что плоть пришла, что мы имеем в виду? 내 영도 오고 혼도 왔다는 И дух, и 말이에요. душа вместе пришли. Вот что. 내 영이 왔다 그 말이 무슨 말이에요? Либо я скажу, что дух мой пришел. 내 혼도 오고 내 몸도 왔다는 Значит, 말이에요. душа и плоть тоже пришли. 뭘 그 각각 따로 움직이는 거 아니에요. Они же отдельно не действуют. 그래서 뭐 영이냐 혼이냐 뭐 이런 거 따지지 말아요. Поэтому так не хочется, чтобы разделяли, что дух, душа и тело. Там. 성경에서 그 영 그러면은요 В Библии если дух, 구원받은 나예요. 그냥 это 구원받은 나. означает, что я спасенный, я, 혼을 포함한 납니다. включая душу мою, я. 그래서 그 성경에서 구별 않고 쓰고 있어요. А Библия на самом деле там не разделяется. 영이라고도 써 있고 Правда, хоть и написано, что дух там, 혼이라고도 써 있고 душа, 근데 다 똑같은 거예요. 뭐 영혼을 все 얘기하는 거 означает. 똑같이. вот даже означает душа и дух. 그게 무슨 어떤 그 만약에 미스. 한 문장 안에서 Если в одном предложении 영도 나오고 혼도 나오잖아요. упоминается и дух, и душа, 그거는 조금 구별해서 이 얘기를 하려고 하는 거예요. это с намерением что-то немножко отличая 근데 сказать. 문장 안에 Но когда предложение, 영이든 혼이든 이런 것이 하나만 나오잖아요. одно слово, или дух, или 그것은 душа, 구원받은 나예요. 그냥 это 구원받은 имеется в 나. виду спасенный я. 영혼 그러니까 영이 나오면 혼을 포함한 구원받은 나를 얘기하는 Если 거고. душа, дух, значит, это я, включая душу мою, то есть спасенный я. 혼 그러면은요. А если душа, 그러면은 영혼을 포함한 혼이에요. тогда спасенный я, включая дух. 그래서 성경 속에서 그거 구별 아주 정확하게 구별해서 안 쓰고 И 있기 Библия 때문에 старается там четко, не различая, описывать все. 너무 지나치게 구분하는 건 도움이 안 된다는 Когда 것. чересчур начинают разделять, это вообще не поможет. нам. 창세기 1장에 보면은요. Бытие 1 главе. 지구가 어떻게 변화하고 있는지 봐보세요. Посмотрите, как мир менялся, земной шар, да? Земля менялась. 저녁이 되고 아침이 되니 вечер, 첫째 날이라. Было утро, день 둘째 날, первый, 셋째 날이죠. и второй, третий день. 지구가 아름답게 변하는 데는 시간이 То есть 필요했다 그 말이에요. потребовалось 시간. время, чтобы земля стала красивой, 그래서 прекрасной. 신앙이 아름다워지는 것, 성장하는 데도 시간이 필요합니다. И для того, чтобы также вера наша стала прекрасной, 그다음에 требуется время. 그 시간 속에서 Также в этом времени 하나님의 말씀을 받아들였어요. мы приняли Слово Божие, 자, 그래서 여러 가지 과정을 거치면서 성장하는 и 겁니다. мы возрастаем, проходя через разные процессы. 그래서 아주 특별한 처음 들어본 설교가 중요한 게 아니고요. И поэтому важно для нас не какая-то особая, впервые
услышан нами проповедь, 진짜 중요한 말은 그게 아니에요. истинная важность не в этом заключается. 원리, 원칙적인 말씀, Вот эти вот принципиальные какие-то слова, есть 그다음에 принципы, 근본적인 законы, 말씀, 아스노바 있잖아요. основные слова, 이런 것들을 основы. 철저하게 배워야 Мы 돼요. должны вот этому четко научиться вначале, 그렇게 해야 흔들리지 и 않습니다. тогда мы не расшатаемся. в 어떤 вере. 어떤 막 그 특별한 거를 배운다고 Но 해서 от того, что вот чему-то особому там учимся, 신앙이 나아지는 거 아니에요. это не значит, что вера выросла, стала лучше. 여러분 찬송가 부르면 어때요? Вот когда мы поем гимн, что у вас происходит? 찬송가 부르는데 Вот поем гимн, 들어본 적도 없고 ни разу не слышал этот 불러본 гимн, 적도 ни разу 없고 не пел. 그런 거 찬송하자 그러면 어때요? Вот когда вас приглашают петь такие гимны, какая у вас реакция? 막 성도들이 힘있게 찬송합니까? Что, живо будут весь хор, вся церковь петь этот гимн? 아니요, 아니요. Сможет ли? Нет. 늘 듣던 찬송 А 있잖아요. вот именно те гимны, которые постоянно мы пели часто. 내가 아는 찬송 있잖아요. Очень знакомый гимн. 그럼 어때요? И тогда как мы? 힘나요. С силой поем, так ведь? 똑같아요. То же самое и в вере. 말씀도요. Слово, насчет слова. 기본이 제일 중요해요. Очень 기본적인 거. важно в слове, чтобы база, чтобы была, основа, 성경에 фундамент. 말씀, понимаете? 기도, 교제, Как вот эти вот 5 пунктов, да? Слово, общение, молитва, там, 전도하는 거, благовестие, 모임에 참석하는 거, участие в собраниях. 우리 이미 다 알고 있어요. Мы все это 사실은 знаем, на самом деле, все это знакомо нам. 몰라서 신앙생활 못할 수는 없어요. Невозможно, да, жить духовной жизнью, не зная об этих вещах. 아이 말씀에 순종하고 살아야 된다. Что нужно жить в послушании Слову, 헌신해야 быть 된다. посвященным, да, 그리고 человеком. 우리도 그리스도의 심판대 앞에 설 И 것이다. мы встанем когда-то перед судом Христовым. 주님이 재림하실 것이다. Второе пришествие 우리가 будет. 몸이 부활할 것이다. Плоть наша воскреснет. 다 아는 거잖아요. Все это знаем. 이게 핵심이에요, А ведь 사실은. это является сутью всего, ядром нашей веры. 구원받으면 교회 가운데서 함께 살아야 된다. Что после спасения нужно жить жизнью церкви. 사실은 몇 마디로 다 요약할 수 있어요. Ну, через несколькими словами можно четко это в сжатом виде себе 이건 рассказать. 어느 것 하나도 빠질 수가 없어요. То есть ни одно из них 그러니까 невозможно 이거 упустить. Смотрите, 로마서는 뭐 얘기해요? вот 로마서. книги к римлянам, там о чем идет речь? 죄인이 어떻게 Как грешник 의롭다함을 받을 수 있느냐? может быть праведным. 즉 구원을 받는 얘기하죠. То есть речь идет о получении спасения. 그다음 에베소서는 무슨 К 얘기예요? Ефесянам, одним словом, о чем? 교회 Речь 얘기하죠. идет о церкви. 그다음에 Затем 빌립보서는요. филиппийцам о 교회 안에서 교제에 대해서 об 얘기하죠. общении в церкви, общении. да. 골로새서는요. Колоссянам 교회 안에서 역사하시는 예수 그리스도 얘기하잖아요. о действии Иисуса Христа в церкви. Об этом идет. 데살로니가 전후서는요. Первый, второй Фессалоникийцам, 주님의 재림 уже 얘기하잖아요. о втором пришествии Господа. 요게 하고자 하는 얘기의 핵심이에요. Вот это вот суть вот 그러니까 всего. 이런 거예요. 결국은 복음서하고 똑같아요. Вот то же самое, это одинаково с книгами, Да. евангельскими книгами. 초림으로 구속했지요. То есть искупление было при первом пришествии Иисуса, 재림으로 심판하시겠지요. суд будет вторым пришествием, 그 사이에 뭐가 а 있어요? между ними что есть? 교회. Церковь есть. Вот это 그 держите в 사이는 голове. 교회예요. Между ними есть 그러니까 церковь. 교회가 구원받은 사람에게 엄청나게 중요한 거예요. Поэтому церковь играет 그러니까 огромное значение для спасенных людей. 저희가 강조하는 거 важна. 있어요. И что мы подчеркиваем постоянно? 영원한 속죄 강조합니다. Мы 영원히 подчеркиваем 속죄했다. вечное 단번에. искупление, да, что однажды мы обрели вот это вечное искупление. 그리고 이 구원은 결단코 잃지 И это 않는다. спасение никогда ты не потеряешь. 그 다음에 또 하나가 뭐예요? А еще одно что? 구원받은 사람은 Что спасенный человек, 하나님이 교회 가운데 참여케 하신다. 교회예요. вот этот человека Бог помещает в церковь. 그래서 우리는 приводит церковь. 교회를 매우 강조합니다. Поэтому мы очень подчеркиваем значимость церкви. 그래서 교회에 참여하지 않는 한 И пока, если человек не участвует в жизни церкви, 하나님의 은혜에서 잘하는 거 없어요. он не будет возрастать в благодати Божией. 이거를요 교회를 대신해서 어떤 사람으로 이렇게 И 해버리면은 когда вместо церкви, да, заменяет каким-то человеком там, 그러면은 결국 우상숭배로 и в итоге 빠져들어요. человек пойдет 그 틀린 идолопоклонству. 말이 되는 거예요. Поэтому это неправильное учение. 그래서 구원 받으면 교회입니다. Поэтому, если получил спасение, все, связываешься 이게 с 성경의 церковью. 원리예요. Это принцип библейский. 아담을 창조하시고 Потому что Адам сотворил, он 에덴 동산에 딱 둔 привел 거잖아요. в Эдемский сад.
우리를 새로운 피조물로 만들고 сотворил нас как новое творение Божие, 교회 가운데 두시는 также 거예요. в церковь привел. 그러니까 구원 받았다 그러는데 교회 가운데서 Поэтому, когда говорит, что 참여하거나 получил 세워지지 спасение, 않는다. а он не ходит в церковь, не созидается, 그 사람들이 누굴까요? что это за люди тогда? 광야 40년 동안 광야에서 죽었던 이스라엘 사람들이에요. Это израильтяне, которые 40 лет жизни в пустыне, они потом умерли все. 그들은 출애굽의 구원의 사건을 말할 수 있어요. Они могли говорить о спасении, что 근데 вот 가나안 땅에 못 들어갔죠. вызволил их из Египта, но в 다 Ханаанскую 광야 землю 40년 동안 다 не 죽어버렸잖아요. вошли, все погибли в пустыне. 여러분 교회 가운데 접붙임을 받지 못하는 사람은요. Вот человек, который так и не прикрепляется к церкви, 고민할 것도 없어요. тут и не надо думать долго. 구원을 받았네 말았네 백날 спасенный, 얘기해봤자 не 구원 안 спасенный, 받은 사람이에요. хоть и 100 раз будем говорить, это не спасенный 왜? человек. 성령의 인도, потому 성령은요 что 우리를 교회로 Дух Святой же ведет нас в 교회에 церковь 접붙임을 받게 하고 그 다음에 Да. 우리를 진리 가운데로 인도하기 и 때문에 ведет нас 그렇습니다. потом к истине ведь, прикрепив 그래서 в церкви. 신앙생활은 교회를 통해서 공급을 받는 생활이에요. Вот это 말씀과 духовная 능력의 жизнь, 공급입니다. когда мы через церковь подкрепляемся Словом. 그래서 교회를 저희 굉장히 강조합니다. Поэтому очень 저희 подчеркиваем значимость 성교회 церкви, 기본적으로. нашей миссии. Церковь в важном значении. 구원, 그 다음에 구원 받으면 무조건 교회예요. Итак, и о спасении, да, если получил спасение, все, безусловно, это церковь. 근데 그 교회 자리에 사람 놓으면 큰일 난다는 것 아시기 Еще мы должны 바랍니다. знать, да, что вместо церкви, когда поставим человека, это будет трагедия. просто. 많은 이단들이요. Потому что многие еретические учения 항상 교회 자리에 아니, 사람이 있어요. человека всегда ставили на место церкви. 그 시간 지나면 사람이 점점 높아지는 И 거예요. проходит время, человек уже возвышается только, 그게 возвеличивается. 우상입니다. А он 우상숭배. является как бы идолом, идол поклонства идет. 그 다음에 Затем, 구원 받은 사람들이 간증을 하잖아요. когда спасенные люди свидетельствуют, 그거를 듣고 ты слушаешь 그대로 자기 생활에 적용을 하려고 하는 и 실수를 보네요. пытаешься, да, вот как есть, это тоже применить в своей жизни. Это ошибка, 그건 틀린 거예요. неправильный 그건 подход. 저 사람의 경험이에요. Это его личный опыт того 그 간증을 человека. 듣고 Ты просто послушай его свидетельство. 거기서 어떤 지혜를 배우고 Научайся какой-то мудрости, если там была мудрость. 나에게 맞는 방법으로 적용을 해야 됩니다. И 응용을 применяй 해서. себе соответствующим, подходящим для себя способом. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 어떤 사람이 어떤 간증을 한다고 해서 나도 똑같이 그 간증을 하는 게 아니에요. Если кто-то вот так-то свидетельствовал, это не значит, что я тоже копирую, также буду свидетельствовать. как 비슷한 он. 것도 있겠지만은 Может быть, есть какие-то схожие моменты. 각 사람의 경험과 상황, 구원받을 때 상황 다 달라요. Но во время получения спасения у каждого человека свой опыт, свое переживание, своя ситуация 그래서 была. 다른 사람 말을 자기 생활에 그대로 적용하면 안 됩니다. Не надо чужие слова, как есть, применять в своей жизни. 그 다음에 이제 만사형통, 구원받았으니까 다 잘 될 И 줄로 то, что 생각을 해요. ты, если спасенно думаешь, что во всем будешь преуспевать. 근데 하나님은요, Но ведь Бог 구원받은 사람도 어려움을 주셔요. и спасенным людям дает трудности. 세상 사람들이 사는 것이 힘든 것처럼 우리도 세상 사는 거 힘들어요. Как мирским людям тяжеловато будет жить, так и нам тяжело. 근데 하나님이 함께한다고 약속을 했기 때문에 Единственное, что Бог обещал, что будет с нами 그 всегда. 어려움들 이겨나가는 거를 하나님이 보기를 원하시는 거예요. И Бог 이기를, желает 믿음으로. увидеть, да, как мы с верой своей преодолеваем эти трудности. 그래서 출애굽하고 나서 수륙광야 들어가서 3일 가니까 마실 것이 없네, 뭐 먹을 것이 없네 하고 이제 타령 원망 나오잖아요. Вышли из Египта 3 дня пути, нечего есть, пить, и поэтому нашли там уже плакаться жилетку, что вот нечего есть, пить, там 맞아요. роптать, жаловаться. 애굽에서 건져냈는데 Если Бог избавил их из Египта, 3일길도 вызволил, 못 가서 마실 물이 없다고 Да. 불평불만해요. а то 3 дня всего прошли, уже нечего есть, что там жаловаться. 구원받으면은 То есть то же самое, после получения спасения. 아마 가장 먼저 시험 받는 게 네, 먹고 사는 문제가 될 거예요. Прежде всего, да, что мы проходим какое испытание, тоже связано с едой, наверное, питанием, пищей, как прожить в этой 주님이 жизни. 고난의 길을 걸었으니까 Если Господь Бог прошел по пути скорби, 그리스도인은 마땅히 고난의 길을 걸을 것이라고 기대하십시오. поэтому христиане должны ожидать, что им тоже придется пройти через этот путь. 그래서 우리는 의인은 고난이 많다고 했기 Поэтому 때문에 сказано, что 어려움이 у 많을 праведника 거예요. много скорбей, и трудностей будет у нас много. 처음에는 작은 것, 약한 것이겠지요. Вначале эти трудности были маленькие, 근데 신앙이 слабенькие. 자라면
с возрастанием веры 더 큰 것이 오겠지요. придет нечто большее. 근데 작은 것이나 큰 것이나 그리스도인에게 차이가 У 없어요. христиан нет разницы, что маленькие трудности, большие. 왜? Почему? 큰 것이 올 때는 Когда приходит большая трудность, 내 믿음의 분량이 그만큼 자라 그걸 значит, 감당할 만큼 настолько 자라 있는 거예요. моя вера выросла, и она может справиться уже. 그래서 감당할 만큼만 시험을 주신다고 И 했고 поэтому скажем, что Бог дает такие испытания, что мы можем их 피할 길도 주신다고 하셨어요. облегчивает эти трудности, и 우리에게는- свой путь для 우리에게는 облегчения. То есть, 항상 하나님이 주시는 피할 길이라는 제3의 길이 있습니다. всегда у христиан есть третий путь, да? Когда есть такой более легкий путь, ты можешь избежать. 그러니까 이거냐 저거냐 둘만 있는 게 Не 아니에요. думайте, что у нас только одно из двух, да, путей. 햄릿처럼 to be or not to be 이것이 아니에요. Как Гамлет, быть или не быть, да? 그거 아니고 우리는 피할 길이라는 제3의 길, 하나님이 주시는 길이 있기 Путь для 때문에 облегчения, Бог дает этот путь, 어떤 고난에서도 поэтому в любой скорби, 피할 수 трудности 있고 이길 수 мы 있습니다. можем все это избежать и 그런 하나님이 победить. 함께 하시기 때문이에요. Потому что Бог с нами. 그거 하셔야 돼요. 하나님이 함께 하신다는 Держите 거. всегда в голове, что Бог с нами. 그 보복스남이라는 말은 여러분 Хотя 잘하지만은요. мы часто говорим, Бог с нами там. 그러면 그 하나님이 내게 힘 주시고 능력 주시는 것도 믿어야 될 거 Тогда мы 아니에요. должны 피할 길도 верить, 주시는 거 что 믿어야죠. действительно Бог даст мне силу, даст 자. путь. 그 다음에요. 갓 구원받은 사람은 Затем, только что получивший спасение, 자기의 위치를 잘 지켜야 돼요. он 위치. должен хранить свое место. 욕신의 위치라는 게 있어요. 욕신의 Вот 위치. здесь место для плоти твоей, да? 내가 어떤 직장을 다니다 구원을 받았어요. Допустим, я ходил на работу, ходил, потом получил 그럼 спасение. 일단 직장 계속 다니는 거예요. 자기 Значит, 위치 я 지키는 거죠. продолжаю 이게. работать, храню 그 свое 직장도 место. 다니고 교회도 И на 참여하고 работу хожу, и участвую в жизни церкви. 그다음에 자기 영혼의 위치도 잘 지켜야 И 되겠죠. нужно, чтобы хранить, наверное, место для духа своего. 그다음에 계속 공급 받아야 된다는 것. И без конца нужно получать подкрепление. 그래서 말씀을 듣는 것이 얼마나 중요한 것인가. Насколько важно для нас слушать Слово. 그다음에 교제에 참여하는 것이 얼마나 И 중요한 насколько 것인가. важно быть в общении, 요거 두 개 участвовать. 뼈저리게 느껴야 То есть мы 됩니다. даже это всей кожей это почувствовать, чувствовать даже вот эти две вещи. 그래서 여러분들은 아마 이 자리에 계신 분들은 Наверное, вы как раз сидящие тут, 가나안 땅을 약속하시고 하나님이 가나안 땅을 정복하라고 했을 때에 вот когда Бог, да, Он сказал, что вот обещал дать хананскую землю и сказал завоевать эту землю, 약속이 있다고 해도 даже если был это обещание было, 저절로 나한테 주어지는 거 아니에요. но само собой эта земля бы не далась, да? 전쟁을 통해서 내 것으로 именно 차지하는 겁니다. через 그래야 войны 진짜 내 것이 되는 Ты 거예요. должен завоевывать, и тогда она станет твоим. 맞죠? Так ведь? 그래서 Поэтому 그 신앙 생활이 전쟁이라는 사실을 알아야 돼. 가나안 전쟁. духовная жизнь это земля, это война ханаанская. 내가 주일에 나와요. В воскресенье я хожу. 그럼 주일이라는 땅을 차지했어요. Тогда 주일이니까. хорошо, я завоевал землю под названием воскресенье. 이 땅은 Это земля. 물러설 수 없잖아요. Все, я уже не могу ее отбросить. 자, Встать. 토요일 참석. В субботу участвую 그럼 также. 토요일이라는 땅을 내가 밟았어요. Также вступил на эту землю под названием 이건 내가 суббота. 정복한 땅이에요. Я уже завоевал эту землю. 수요일 날 나오는 거. В среду прихожу. 이거 내가 수요일이라는 땅을 정복한 Тоже третью 거잖아요. землю 여기서는 завоевал. 절대 물러나면 안 되는 Не, 거예요. ни в 자기가 коем 정복한 случае я 땅에서는. завоевал, никогда не сдам ее. 근데 그런 것에서 자유함을 Но 얻어버리니까. когда человек свободен от всего этого, завоевал. 그러니까 신앙이 항상 제자리 И 걸음인 поэтому 거예요. вера у него топчется на одном месте. 온 마음을 다해서 Всем сердцем, всей 하나님이 말한 душой. 대로 신앙생활을 하는데 그 신앙이 왜 안 자라겠습니까? Если будем жить, да, духовную жизнь, как говорит Бог, тогда вера будет непременно 그런 расти. 사람들에게 성령께서 Таким людям Дух 변화를 Святой 일으키십니다. действительно дает перемены. 시간 없으니까 제가 요거 말로만 할게요. Поскольку уже время, я вам скажу только на словах. 구원받은 지 오래된 사람은 뭘 조심해야 되느냐? А вот в каком плане человек должен быть осторожен, тот, который давно получил спасение? 첫 번째는요. Первое, 내 말과 행동이 что мои 연약한 слова 자들에게 거침이 되지 않도록 해야 и 돼요. поступки не стали преградой, преткновением для слабых в вере людей. 함부로 비판하고 함부로 판단하고 Допустим, тут же осуждаем, 다른 사람 критикуем, 논단하고 안 됩니다. других обсуждаем. 자, Это 그다음에 недопустимо. 두 번째는요. И второе, 마음을 더욱 낮추고
еще больше смиряем себя. 약한 점이 있으면 자기가 받아들이고 용서해야 되는 거예요. Если видим какие-то слабые стороны у других, да, мы все это принимаем, прощаем все. 그러니까 마음이 높아지지 않도록 항상 조심해야 И 돼요. всегда быть осторожны, чтобы не возвышаться сердцем. 그다음에 세 번째는요. И в-третьих, 어떤 타성에 젖지 않도록 вот это вот, 타성이니까 뭐라 그럴까 습관이 되지 않도록 чтобы не было 아무 생각 없이. других привычек, да, без всяких, допустим. 그러니까 우사가 Вот вспомните Озу. 어때 언약궤가 집에 오래 있으니까 Долго находился ковчег завета у него дома. 언약궤로 보이는 게 아니라 나무 상자로 보이는 거예요, Вот это 그냥. вот сила инерции, да, вот когда ты видишь, что это ящик давно лежит, значит, 그러니까 손 대버려서 это 결국 не ковчег, и 죽잖아요. поэтому коснулся спокойно рукой и умирай. 습관적이 된 것이 결국은 거룩을 범하게 만들었던 거예요. И поэтому то, что стало привычным, в итоге привело его к этому согрешению, 그다음에 네 번째로요. когда прикоснулся к святому. 자기가 스스로 다 아는 것처럼 하면 안 돼요. И в-четвертых, нельзя делать, то есть думать, что ты все уже знаешь. 자기 분량에 넘어서는 거 말하지 말아야 됩니다. И если, допустим, вне своей, как бы, нельзя говорить сверх того, 그다음에 сверх своего 자기를 вот 자꾸 умения. 높이는 거, 자기를 드러내는 거 하지 말아야 돼요. И не надо всегда вот возвышать себя там показывать, являть. 그다음에 여섯 번째로요. Шестой пункт есть. 현상 유지 그대로 신앙 그대로 유지. То есть, 진보도 없고 퇴보도 없고 그대로. ну, как есть вера, да, так и поддерживать ее, чтобы, главное, не отступать назад. 이거 문제 있어요. Допустим, кто-то не растет совсем. 진보 앞으로 나아가는 거예요. Это проблемно, когда вера стоит на одном месте, нужно все же достигать прогресса. 자전거하고 просто. 똑같아요. Принцип велосипеда. 자전거는 앞으로만 갑니다. Велосипед только вперед движется. 뒤로 가는 법이 Нет 없어요. такого, чтобы назад давал. ход. 정상적인 신앙은 뒤로 물러가지 않습니다. Нормальная вера никогда не отступает назад. 그 다음에 Затем, 현상 유지 요만하면 됐다라고 생각하는 건 거짓된 거예요. то есть, когда человек думает, вот сейчас как есть, я буду это поддерживать, это что-то не то. 그다음에 주님이 더디 오리라고 생각하는 거, И когда думаешь, что Господь еще не скоро придет, 그 죄를 짓게 됩니다. это ведет к греху. 모세가 늦게 오니까 Когда Моисей позже пришел, 금송아지 만들고 우상숭배 что они там 했잖아요. делают? Золотого теленка взяли и поклонялись. 그 다음에 여덟 번째로요. Восьмым пунктом, 나 없으면 교회 안 될 것이다. что если меня не будет, все, церкви не будет. 나 없어도 교회 아무 문제 Не, ни в 없어요. коем случае проблем не будет, если тебя не будет. 저 없어도요. Вот меня даже не будет. 이돈철 형제 없어도 Брата, 모스크바 교회 Ида 아무 Чуля 문제 не будет, 없어요. проблемы никакой не будет в Московской церкви. 왜 그럴까요? Почему так? 내 교회를 내가 세운다고 Потому что 주님이 церковь 말씀하셨기 мою 때문에 я созидаю, да, сказал Господь. 주님이 교회는 세우시기 때문에 그렇습니다. Именно Господь ставит церковь. 사람은 도구와 수단이에요. Человек только инструмент, средство. 그러니까 자기 세력을 막 키워내려고 이런 짓 하면 안 Вот ни 됩니다. в коем случае нельзя тут власть свою тут показывать. 그 다음에 아홉 번째로요. И девятым пунктом 자기 확신을 너무 강하게 내세우면 안 되는 거예요. нельзя вот слишком показывать свою самоуверенность, то есть сильно выставлять свою самоуверенность. 자, 그래서 이제 구원받은 무리 속에는요. Вообще среди спасенных людей 주님이 계시기 때문에 항상 조심해야 된다. есть Господь, поэтому всегда нам нужно быть внимательным, осторожными. 그래서 다른 사람의 심령을 상하게 하지 말아야 Ни в коем 됩니다. случае не обижать, наносить душевную рану кому-то. 구원받은 사람은 상처받기 쉽습니다. Потому что спасенные люди, они легко ранимы, что там говорить. 그래서 다른 사람의 심령을 상하지 않도록 해야 Поэтому 되겠고 очень нужно стараться не наносить душевные раны 사실 кому-то. 심령의 갈등이 훨씬 더 육체의 갈등보다 어렵습니다. 그리스도인에게는 По-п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 о-
духа, жажда души, она все же она сильнее, чем жажда плоти. Пастор, ну так замудренно говорите. Давайте попроще. 육체로 노동하는 것이 Вот когда ты плотью трудишься, 마음으로 고민하고 갈등하는 것보다 훨씬 더 쉬워요. оно, 그리스도인에게. конечно, намного легче, когда если у тебя какие-то душевные трудности. Вот теперь понятно. 그다음에 이제 다른 형제자매들 그 심령을 좀 강하게 용기를 북돋아 주도록 해야 되고요. И, конечно, мы должны стараться как-то поддерживать других в духовном плане, чтобы
바울 사도는 поддерживать, воодушевлять. 이런 것들을 잘 알았기 때문에 Апостол Павел как раз очень хорошо в этом разбирался. 형제들 사이에서 교회에서는 항상 조심했어요. Он 형제 всегда был 자매들 사이에서. очень осторожен между братьями и сестрами в церкви. 그게 지혜로운 겁니다. Это была мудрость его 그러니까 стороны. 형제 자매들 사이에서 혹은 교회 안에서는요 항상 주의하고 조심하는 게 필요하다는 거예요. То есть это говорит о том, что насколько нам также нужно быть необходимо нам быть осторожным, внимательными среди братьев, сестер в церкви. 여기까지 말씀드릴게요. 좀 길어졌는데요. На этом все немножко задержал 예, вас. 예. 하여튼 그 제가 말로만 이렇게 쭉쭉쭉 해 나갔는데 메모하신 분들은 조금 이렇게 넘버링 해가지고 이렇게 한번 메모해 보시기 바랍니다. Надеюсь, кто-то записывал там, если ему нужно, то, что я говорил, только устно, упорядочить, что написал, что написали. 자, 그다음에 질문은 식사 이후에 하시고요. Если есть вопросы после трапезы, 기도합시다. давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희가 주님의 뜻을 올바로 분별하고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 일깨우시고 인도하여 Веди 주시옵소서. нас, Господь, дай нам бодрость, чтобы мы правильно могли различать волю Твоей Божией, жили послушание этой воли. 또한 저희를 통해서 하나님의 능력을 나타내시옵소서. И через нас, Господь, пусть явится сила Твоей Божией. 이 교회를 통해서 더 많은 사람이 구원 얻도록 우리 가운데 역사해 И действуй 주시옵소서. среди нас так, чтобы через нашу церковь как можно больше людей получали спасение. 주님의 역사를 위해서 무엇보다도 저희가 깨어서 살아가도록 도와주시옵소서. И более всего, Господь, видя действие Твое Божие, дай нам еще больше жить бодрством. 주 예수 그리스도 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь.